Черт, мир все сильнее и сильнее сходит с ума. Так иногда хочется оказаться где-то в совершенно другом месте. Это что, грузовик? Как тупо, здесь даже дороги нет. Вальхейм, обратно я попал. Хотел бы в рай, но Один задолбал. Швырнул меня сюда. Страдать, фармить, превозмогать, крафтить, душить, город перекопать. Придется мне сполна убить 7 боссов, сгореть от кровососов. И я скажу лишь ау! Плавать за рудой в море, ведь с порталами горека. Новые земли, старые боги. Ну как же выжить мне здесь, ну как же выжить мне здесь, не пойму, меня бомбит. Придется гриндить, придется фармить, но мне нормально, ведь Вальхейм люблю я, ведь я дурак, и мне нормально. Чудная все-таки штука эта жизнь. Вчера ты еще жив, но тебя сбивает хромакейный грузовик, и вот ты уже где-то в 10 мире наедине с врагами Одина, которые после долгой спячки набрали сил и готовы рвать жопы исекаевских попаданцев. Но если не считать огромных когтей, сомкнувшихся на моих руках, то в это место я попал, считай, даже по своей воле. Можно было начинать 100 дней выживания без смерти. Можно было начинать 100 дней выживания. В этом дивном месте меня поприветствовал Хигуин, который в дальнейшем будет моим гидом. Я стоял прямо в центре жертвенных алтарей, которые предназначались для трофеев из боссов, которых мне придется посчастливиться одолеть. Первым в списке был Эйктюр, чье место призыва сразу же добавилось на мою карту после взаимодействия с Фигвизиром. Вот и все, это был финал экспозиции, больше мне не сказали ничего, просто оставили в этом мире наедине с собой. Разумеется, после того, как я попал в столь красивое место с удивительной природой, я начал ее разрушать, собирая все, что не прибито. Пока что это были в основном палки и камни. Из первой добытой голыми руками древесины я тут же сделал себе дубину, чтобы усилить исходящий урон. В этой заброшенной лачуге я нашел немного бесполезного на данном этапе янтаря и, наоборот, полезного кремня. А знаешь, где еще можно лампово и хорошо провести время без многочасовой добычи меди, и там даже не придется сгорать от рандомных ударов комаров смерти? Amazing Online – это бесплатная ролевая онлайн-игра с открытым миром и безграничными возможностями, широкий спектр отечественных и зарубежных автомобилей. Прокачай свою тачку и стань самым бесстрашным дрифтером области, проводи уютные вечера в компании друзей и подруг. Интуитивно понятный интерфейс, нестандартные работы как для новичков, так и для прошаренных игроков. Здесь каждый сможет найти занятие по душе. Стань героем этого города и следи за порядком граждан. Участвуй и побеждай в глобальных мероприятиях с крутыми призами. Покори вершины криминального мира и заслужи авторитет. Или просто наслаждайся атмосферой свободы и веселья в режиме реального времени. Это все лишь малая часть того, что здесь есть. Загляни в описание и играй вместе со мной, а мой промокод Дайдо даст тебе отличный бонус. До встречи в Amazing Online, запустится даже у тебя. А вот и первый противник. Одни из самых слабых существ в 10 мире, грейлинги, наряду с никсами не представляют практически никакой угрозы, обитают в лугах и служат скорее просто отвлекающим фактором, любят прибегать на шум, пока ты рубишь деревья, хотя и без того каким-то чудом постоянно знают, где ты находишься. Откровенно говоря, существо столь слабое, что по идее в представлении не нуждается, ведь времени на драку с ним ушло раз в 10 меньше, чем на его представление. Я решил немного покосплеить Рокки Бальбоа, чтобы посмотреть, насколько полезным будет для меня навык рукопашного боя, а после увидел на горизонте оленя. В свои первые прохождения механикой скрытности в Вальхейме я не пользовался от слова совсем, но теперь же я понял, что это мега полезная штука, благодаря которой я смогу охотиться на пугливых оленей даже без лука, если он, конечно, не умрет раньше от старости.
Недалеко от этого места располагалась еще одна заброшенная хижина. Немного подкрепившись, я увидел, что мне очень сильно повезло. В ней был пчелиный улей, который нужен мне позарез, если я хочу обзавестись своей собственной пасекой. Но как разбить улей, не получив при этом урона с отравлением, ведь хп у меня и так преступно мало. Немного подраскинув мозгами, я нашел решение. Моей радости не было предела, ведь довольно быстро я смогу получить первый мед. Главное, чтобы это был не последний улей, что я смогу найти, а вот и второй вражеский моб. Никс, водоплавная ящерица, любит ошиваться недалеко от водоемов и представляет угрозы даже меньше, чем обычный грейлинг, ведь не отходит далеко от своей зоны обитания. Я искал себе подходящее место для базы, которое в обязательном порядке должно иметь выход к открытому морю, чтобы в будущем я мог иметь быстрый доступ к своему кораблю. На пути мне удалось обобрать пару кустов малины и сразиться со стаей диких кабанов. Но само место, к сожалению, мне не подходило. Хоть тут и удастся установить дом с парой пристроек, но за этим склоном пролегал маленький ручей, который в будущем помешал бы мне заниматься перевозкой руды, так что я решил искать его дальше. Казалось бы, что может стать самым сложным испытанием в легчайшем стартовом биоме? Стаи кабанов, грейлинги или никсы, или обычная вода, которую надо переплыть. Я понимал, что на данном этапе мои навыки находятся почти на нулевой отметке, но сделать маленькую передышку на камушке мне удалось, значит справиться я должен, если бы не врезался в текстуру, и только чудом словив точку дзена, я восстановил выносливость. Если бы сделать это мне не удалось, я бы мог погибнуть прямо в этой луже. Вот это место мне в принципе понравилось. Справа был густой лес, слева море и небольшое открытое пространство. И хоть этот холм казался довольно крутым, точка была равноудалена от камней хранителей и от места вызова первого босса. Здесь было очень много живности, я уже сбился со счета, сколько кабанов получили здесь по тыкве. Пока что именно это место станет моим будущим домом. Во всяком случае на какое-то время, но торопиться я не стал. Эта собачья будка станет моим временным пристанищем, а если в будущем не удастся найти место получше, то вполне возможно я сяду прямо здесь. Во время процесса строительства я обжился мотыгой и был приятно удивлен, увидев, что могу сделать кремниевое копье. Эта штука позволит мне стать настоящим охотником. Во время рубки древесины я начал чувствовать какое-то странное ощущение, будто бы чего-то мне сильно не хватает. Раздавшийся неподалеку оленей крик стал отличным поводом испытать копье в деле. А недостающей штукой, о которой я забыл, по итогу оказался эффект бодрости. Для этого дела я поставил костер, сверху установил пару, тройку, четверку стоек для жарки мяса и позвольте показать еще одну сильную сторону копья. Фарм перьев для приготовления стрел еще до изготовления самого лука. Наконец-то впервые за день я мог посидеть хотя бы в ожидании готовки еды, или моей жопы. Оказалось, что я добыл приличное количество шкур, которых хватило для создания штанов. Казалось бы, плюс 1 единица брони, разве это много? Но на этом этапе это удвоило уровень моей защиты. В итоге в этой скромной хибарке было место с 4-м уровнем комфорта, а поскольку чем выше комфорт, тем дольше будет длиться эффект бодрости от костра, то я нащупал идеальное, хоть и не очень удобное место для его получения. Я решил пока не ложиться спать и заняться исследованием острова. К сожалению, до наступления утра я не нашел ничего особо полезного, только узнал, что где-то в той части острова, куда я двигался, находился участок черного леса, но вглубь заходить я побоялся, так что до сих пор даже не знал, каких размеров этот самый лес и будет ли вообще смысл его исследовать в будущем. Поскольку по пути я убил довольно много живности и возвращался домой не с пустыми руками, то решил немножко усилить своего персонажа. Установил улей рядом с сараем, сделал себе грубый лук, сложил немногие бесполезные вещи в сундук, приготовил еще пару порций мяса и добыл дерево для создания стрел. Натяжение тетивы лука в первый раз это, конечно, та еще боль, кажется, будто на это уходит целая вечность, но начинать с чего-то нужно. Имея в кармане уже 2 оружия, подходящие для дальнего боя, в моей голове в очередной раз проскользнула мысль, а не готов ли я к тому, чтобы сразиться с первым боссом игры, с Эйктюром. Я добыл древесины, сделал в спешке добрую 100 стрел, а после увидел, что кожи в карманах достаточно сразу на 2 элемента доспехов. Через минуту у меня появилась кожаная туника и шлем, казалось, что я уже непобедим.
Поскольку я сразу сделала, подумал уже после, мне пришлось срубить еще пару деревьев, а все ради того, чтобы сделать себе огненные стрелы, ведь копье помогло мне добыть немного перьев, а смола для поджога выпадала из греллингов, которые всего лишь за каких-то 1,5 игровых дня уже успели мне надоесть своим присутствием. И да, я пошел драться с Айктюром, первым игровым боссом. Признаться, было немного волнительно вызывать его на бой так рано, ведь я не играл в Вальхейм уже очень долгое время. По своей глупости я даже не успел нормально поесть, чтобы заполнить 3 ячейки с едой хотя бы чем-нибудь. Но даже учитывая это, я увидел, что входящий по мне урон не такой уж и большой, да и мне удалось уклоняться практически ото всех его атак. А вот Айктюру не поздоровилось. Первое порождение зла в 10 мире было повержено, и из туши павшего я получил его трофей и части его рога. Это было довольно нетрудно, и я уже был в предвкушении полного прохождения. Да что уж там, мне казалось, что я смогу пройти Вальхейм без смертей, пусть это и самая обычная стандартная сложность игры. Первым делом я добрался к камням-хранителям и повесил трофей на первый жертвенный камень. Подрался с парой зевак, кстати, это уже были не грейлинги, это были грейдварфы. То же самое по сути, что и грейлинги, только слегка живучие и опаснее. А еще эти черти боятся огня, но даже с этим учетом могут швыряться камнями с расстояния, нанося небольшой, но довольно неприятный урон. После драки с первым боссом я получил его силу, способность на короткий промежуток времени тратить вдвое меньше выносливости на спринт и прыжки. Казалось бы, это мелочь, но в этом мире подобное очень сильно ускоряло перемещение по карте. Ворон сказал мне, что следующая моя цель находится в Черном лесу, вот только туда я пока что не спешил. Сначала нужно обзавестись киркой, что делается из рога первого босса, да и не помешало бы найти себе новое местечко для ночлежки. Все это время я бегал забитым инвентарем, потому что место первой базы меня не особо устраивало, и я понимал, как только представится случай, я отправлюсь на поиски идеального места для начала строительства собственного лагеря. На своем пути я довольно быстро нашел черный лес, но 15 сантиметров. Это много или мало? хоть мы все прекрасно понимаем, что... Анастасия, скорее всего, не осведомлена была в этом вопросе. То есть, хоть это и правда был черный лес, но тут явно не было даже малейшего упоминания о чем-то полезном, вроде руды, ягод или пещер. Я был очень рад, что в итоге побежал именно в эту сторону, потому что на пути мне попалось очень много живности. Не проходило, пожалуй, и минуты, чтобы я не натыкался на оленей или кабанов, а ведь по части доспехов мне явно еще было куда расти. Так более того, в полуразрушенных хибарках мне попалось несколько ульев, откуда я собрал пчел, и буквально в 10 метрах отсюда очередной черный лес и его новые обитатели. Скелеты, микрочелики с макроуроном на ранних стадиях игры, тем не менее довольно хрупкие, не переносят 3 вещи: огонь, дробящий урон и современную музыку. Но это не точно. Как молния. Несмотря на то, что к колющему урону у них была сопротивляемость, я все же адаптировался и сравнительно легко с ними справился. Конечно, мне хотелось проверить, насколько большой этот черный лес, но на шум драки сюда быстро сбежались грейдворфы, и я решил слинять. Их присутствия мне хватило, чтобы поверить в размеры враждебного биома, так что решение было принято, я построю дом недалеко отсюда. Немного я пострелял из лука, просто чтобы привыкнуть к траектории полета стрел, ибо за столько времени я уже все это забыл. И по итогу мне понравился вот этот заросший уголок, где я и решил расположить свой дом. Мотыга у меня уже была, так что землю я разровнял сразу же, ну а после начался вполне привычный, но все еще приятный в данном случае гринд. Я решил, что буду сразу же строить себе нормальный дом, который будет служить мне базой на протяжении всей игры, так что вложиться в него нужно было нормально. Практически сразу я возвел небольшой сарайчик в паре метров отсюда, чтобы чинить сломанные инструменты, и только после серьезно взялся за стройку. С тех пор, как я построил такой домик случайно на сервере своего друга, он стал для меня идеальным жильем, и после того случая я стал строить такие дома повсеместно, где бы я ни был. Так что, как видите, при возведении постройки я делал все хаотично, воссоздавая старую постройку по примерным прикидкам того, как это было раньше. Можно было не спешить, ведь заниматься спидраном я не собирался. Если я не успею пройти игру за 100 дней, а уж поверьте, я с моими навыками вряд ли успею это сделать, то видео растянется ровно на столько дней, сколько займет полное прохождение Вальхейма. Пока я фармил лес для того, чтобы закончить делать сундуки для хранения, начался новый день, и по итогу на постройку дома у меня ушло приблизительно около 2 игровых суток. И вот что у меня получилось.
С левой стороны импровизационная спальня с хранилищем, а справа, надеюсь, когда-то здесь появится кухня. Правда, как видите, здесь стало немного душновато, но так как эта проблема решается довольно быстро, я решил оставить ее на потом. Сбросил лишний груз в сундуки, добыл еще немного древесины, чтобы улучшить верстак, по итогу немного украсил внутреннюю отделку дома и опять побежал за деревом для улучшения, о котором забыл. Но перед этим сделал себе кирку из рога Иктюра. К сожалению, хоть я и открыл возможность улучшать снаряжение, но ресурсов для этого мне не хватало, так что за неимением более важных дел я решил, что настала пора идти в черный лес. Учитывая то, что я чуть не забыл поесть перед этим, одним из моих главных врагов в этой игре станут не мобы, а собственная забывчивость и невнимательность. Само собой, выложить стак древесины в сундуке я тоже забыл, так что просто скинул его на полпути к лесу. Несмотря на то, что копье было во многом универсальным оружием, в бою против толпы оно показывало себя не всегда с лучшей стороны, ведь одним ударом я мог задевать лишь одного противника за раз. На мгновение мне показалось, что я услышал рычание, но оно было настолько слабым, что внезапно появившийся тролль стал для меня сюрпризом. Тролль — это первый, но не единственный достойный противник, обитающий в черном лесу. Наносит большое количество урона, но если к нему в руки попадает палка, тогда лучше вообще не подходить к нему близко, если вы понимаете, о чем я. Довольно предсказуем, как и большинство игровых мобов, но если в вашу драку с ним влезет толпа мелких и слабых противников, то этот бой может стать довольно сложным испытанием. Поскольку у меня в руках был лук, я не растерялся и просто постарался наносить ему умеренный урон, не поддавая себя большому риску. Атаки его были сильны, но довольно медлительны, так что уходить от них было не особо тяжело. Главное в этом деле использовать кувырок буквально за мгновение до того, как он реализует свой удар. Как же я был рад, что при первой драке с ним горел именно он, а не моя задница, и все закончилось моей победой. Теперь можно было исследовать биом на предмет полезных ископаемых и не забыть периодически закусывать. Порой на меня могла сагриться целая толпа, но ввиду того, что это были обычные пеньки, я особо не страдал. Обжился небольшим количеством мелких полезностей и через минуту нашел залежи медной руды. Все было супер, но было две небольшие проблемы. Руда располагалась на очень низком уровне, и прокопая чуть глубже, чем позволит мне игра, я окажусь в воде и не смогу докопаться до самого низа рудной жилы. Как не смогу и нормально защитить себя, если вдруг глубина будет слишком большой. Довольно быстро потемнело, и я решил окопаться в самых первых руинах, что я здесь встретил. Поставил костер и небольшую крышу, чтобы получить хотя бы немного уюта. То ли плохая конструкция, то ли наличие врагов неподалеку тому виной, но получить эффект бодрости я так и не смог. Да ты чё? Тут же на меня напал грейдворф-шаман, и поскольку вражеских воплей меньше не становилось, я решил, что все-таки лучше вернуться домой. Черт, глядя на этого пенька, кажется, я понимаю, почему девушки не любят нерешительных парней. Что-то ходит у дома, крутится, а подойти боится. Теперь понятно, почему у меня с этим ничего не вышло. Пока я отдохнул у костра, ночная дымка слегка спала, и я отправился обратно. Забрал заброшенный на полпути стак дерева и использовал его, чтобы получше запечатать разрушенные руины и сделать полноценное временное пристанище, но мне снова помешали. В этот раз шаман уже был не один. Если представлять этих двоих, то... Биба и Боба по отдельности терпимы, не особо опасны, но в дуэте могут принести очень большие неприятности. Первый старый дряблый, но может отравить и регулярно лечит находящихся поблизости братьев по древесине, а второй очень быстро и очень больно бьет, к тому же его трудно оглушить, особенно имея в руках копье. Я не стал геройствовать, забрался на крышу и ответил на перевес в количестве перевесом в интеллекте, после чего продолжил исследовать биом. Нашел пару кустов с ягодами черники, семена, которые можно будет посеять, и второго тролля. В этот раз мне не хотелось его просто так отпускать, и я понимаю, что ввиду того, что сейчас происходит вокруг, трудно принять, но крепостное право давно отменили. И тем не менее, чтобы облегчить свою ношу, я решил немного его припахать. Ломать руду у него получалось явно лучше, чем попадать по мне, а в один момент, когда он сломал руды достаточно, чтобы сделать почву под ногами неровной... Сука. Вот сука хитрожопая. Я маленько воспользовался его беспомощностью и в конечном итоге через минуту все-таки с ним расправился.
На месте залежей лежало много руды и камня. Второй я аккуратно выложил в стопочку, а саму руду пока что отнес в застроенные руины. Я понял, что для выплавки руды мне потребуется печь, и что без нужных мне ядер сама руда на данный момент попросту бесполезна. И вот сейчас, возвращаясь к тому, что у меня было две небольшие проблемы, первая из которых стала полузатопленная медная руда, время озвучить вторую. Я понял, что этот черный лес был размером с футбольное поле. Видимо, я немного поторопился со строительством дома, но что сделано, то сделано. Я решил банально отправиться дальше и побежать вдоль берега. К моему счастью, еще издалека было видно, что впереди находятся сосны, что растут только в нужном мне биоме. И с виду он казался как минимум не меньше предыдущего, так что я был сильно воодушевлен. В нашу драку с пеньками затесался скелет, и я понимаю, просто так появиться под открытым небом он не может. Либо он прибежал из каких-то руин, либо из подземной гробницы, которая как раз и была мне нужна. В них можно было найти ядра для создания печей, и только я отправился, так сказать, по следу, как наткнулся на такую гробницу. Ко мне прилетел Хигуин и что-то хотел мне сказать. За моего друга надо было отомстить. Признаться, я думал, что не смогу парировать их атаки без щита, не уходя в стан. В таком случае драться будет легче, чем я думал, но мои карманцы были набиты буквально под завязку всякой дребеденью, так что я решил вернуться домой и в будущий рейд идти с пустыми штанами. Все равно, если встречу сильное сопротивление, то они очень быстро наполнятся. Срезая путь к дому, я наткнулся еще на одну хибарку с пчелиным ульем, и так мне, пожалуй, давно уже не везло. Хотя в целом остров был не из самых приятных, меня сильно раздражал тот факт, что он пронизан множеством маленьких рек, что затрудняло передвижение. Сократить путь максимально не вышло, потому что недалеко от моего дома была чертова гора, и хоть в лес я ходил не один раз, но волков бояться не перестал. На ранних этапах игры, кроме пожеванной жопы, я вряд ли смогу с них что-то поиметь. Добычей еды и ресурсов в виде разных шкур целенаправленно я пока не занимался, и все, что у меня было, просто попадалось мне по пути. Я захожу там, где готов заходить. А дома я маленько испугался. Никак не мог найти пчел, хотя помнил, раньше находил как минимум 2 улья, они просто оказались в другом сундуке. 3 штук мне должно хватить, так что возвращаться к старому лагерю причин толком и не было. Все пчелы были счастливы, а я готовился к затяжному походу в черный лес. Оказалось, что у меня в закромах было очень много кожи, много настолько, что я мог улучшить верстак на еще один уровень. Мне лишь не хватало кремня, но пробежавшись пару сотен метров вдоль берега, я его нашел без особого труда. Поскольку дом был довольно небольших размеров, казалось бы, устанавливать улучшения было некуда, но всегда можно найти компромисс. Я понемногу присматривался к костяному щиту, но поскольку он был громадным, то парировать атаки не позволял, и разобравшись с грейдворфами, которые каждый вечер забредали ко мне в берлогу, я решил сделать себе обычный деревянный щит. Не уверен, что его будет хватать для парирования атак всех существ, но это точно будет лучше, чем парировать атаки оружием. Я освободил место в инвентаре, поджарил первую порцию мяса, во время жарки второй решил запастить деревом и, как это обычно бывает, забыл про еду. Все мы ждали вкусные сочные стейки, приготовленные с дымком, но вместо этого получили кусок угля. Я обновил свое состояние бодрости и как раз вместе с началом 8-го дня отправился в черный лес. Моей целью была крипта скелетов. Бедные они были жертвами своих мечей, которые при замахе упирались в двери, оставляя мне возможность почти безнаказанно их атаковать. Правда, копье немного не подходило для драк с мешками костей. Я попробовал факел. Не считая поджога и освещения комнаты, он тоже оказался таким себе, а желающих надрать мне зад появилось столько, что я сказал им В очередь, сукины дети! В очередь! и запускал в кабинет на прием по одному. И на самом деле зачистка обыкновенной гробницы была не такой уж и простой. Меня прижали к стенке и чуть не убили, а из-за того, что коридоры были очень узкими, я каждый раз то и дело возвращался ко входу в пещеру, чтобы иметь хотя бы минимальную возможность для маневра. То, как показало себя копье против скелетов, мне не особо понравилось, и быстренько выбравшись наружу, я сколотил себе самую простую дубину из пары палок. Атмосфера была мрачновата, на фоне постоянно слышались какие-то звуки. Одна радость — вот эти светящиеся грибы, которые сильно увеличивают выносливость. Казалось бы, ну что может пойти не так? А вот и я! Не ждали! Чтобы справиться с этими двумя, пришлось взять секундную передышку, но когда я вернулся, двухзвездочный, самый опасный из скелетов здесь, решил просто свалить.
Я медленно продвигался вглубь этих коридоров, и когда видел эти зловонные кучи, эти спавнеры становились моей целью номер один. Правда, без помощи самих скелетов мне было бы немного труднее их уничтожить. Наконец-то я нашел несколько ядер суртлинга, причем в довольно неплохом количестве. Здесь же находился и Вигвизир, указавший мне местоположение следующего босса где-то в ебах. Драгоценности здесь я не собирал, потому что благодаря магии Вальхейма мой инвентарь какого-то фига был набит под завязку всяким добром, а когда появлялся вопрос, а что же выбросить, все казалось слишком ценным. Серьезно? Наши деньги? На, серьезно. Ты не верил. Но этих ядер было слишком мало, я не мог вернуться домой, не набрав их хотя бы с десяток, чтобы смочь построить печь и плавильню. И этот участок черного леса был куда больше предыдущего. Я нашел пещеру Троя, но пока решил его не трогать, сделал по-быстрому костер, надеясь, что под открытым небом смогу восстановить силы даже без крыши над головой. В глаза сразу же бросился очередной спавнер, тут я решил использовать лук. Из него выпало древнее семя для призыва второго босса. Одной семечки было мало, но даже так, ко второму боссу я не спешил, нужно было обзавестись медной броней и оружием. В этих злачных местах мне попадалось все: руины, ягоды, куча семян для посадки и довольно много залежей медной руды, а вот склепов со скелетами я найти так и не смог. На дворе уже была ночь, но бежать домой было далеко и лень. Так что маленько опасаясь за свою жизнь, но я все-таки продолжил свои исследования. Сделал передышку на остатках старой башни и приметил участок карты, который я пропустил. Двигался у края острова, чтобы отчетливо понимать, насколько он большой. Дворф-шаман таки смог меня отравить, хотя раньше они вроде бы были помедленнее. Я увидел скелета, готовящегося надрать мне жопу, и моей радости не было предела. Рядом находился еще один склеп, и в метре от него была еще и рудная жила. Первым делом я, само собой, нарубил древесины. Камон, ребят. Вальхейм. Сделал мини-сарайчик, чтобы починиться, и уже после отправился за ядрами. Двухзвездочный скелет ожидал меня и здесь, но тоже в порядке очереди. Что ты, блядь, гангстер какой-то. Я понял, что чего-то не хватает, и решил попытать счастье разжечь костер прямо здесь у входа. К удивлению, здесь даже было комфортно. А это что, такого я раньше не видел. Этот скелет был больше остальных. И, очевидно, тупее. Я побоевался этого чудилу, но когда пропустил один удар и увидел, что не так уж больно он и бьется, то по-быстрому его уделал. Как все дороги ведут меня в Вальхейм, так и все вигвизиры ведут меня к боссу куда-то на край карты. Но зато здесь были еще ядра, и впервые в жизни я научился парировать чей-то пердеж. Иссохшихся работяг здесь было очень много, так что исследования еще не закончились. Вот еще одна жертва гениальности разработчиков, не способная протиснуться в узкий проход своего же собственного дома. И еще один вигвизир. На выходе из пещеры у меня было больше 10 ядер суртлинга, что позволит и углевыжигательную печь построить, и плавильню, и даже оставить пару ядер для создания порталов. Вдруг у меня в голове родилась идея, либо гениальная, либо очень глупая, время покажет. Я решил выдвинуться в центр биома, равноудаленный от всех залежей руд. Зачем таскать руду в карманах домой к плавильням, если можно построить плавильни прямо возле руды? В голове это звучало довольно хорошо, а как будет на практике, мне только предстояло узнать. Знаете, а может это не такая уж и хорошая идея, но попытаться все же стоило. Я зачистил это место, установил крышу, верстак и сломал пару каменных кирпичей. Каждый метр в таком тесном помещении был на вес золота. Я надыбал немного камня, чтобы сделать углевыжигательную печь, как в окрестности появился двухзвездочный шаман. Беги, сука, беги! На самом деле, хоть он и не был очень опасен, но будучи в компании, я должен был контролировать сразу их двоих, и получалось это у меня не очень. Я едва остался жив после отравления, к тому же чертов шаман был достаточно жирным, чтобы лечиться и затянуть драку настолько, что к ней присоединился очередной пенек. Тут у меня ручонки, конечно, маленько приопустились, но сдаваться мне не хотелось. Поскольку шаман травил меня даже сквозь стены, я надумал сделать небольшой заборчик. Пеньки ведь прыгать не умели, так что по идее даже такой приблуды должно было хватить.
Правда, очень быстро потемнело, очень быстро появился еще один чертов шаман, да и дерево закончилось. Я еще немного пострадал здесь, но в конечном итоге игра меня сломала. Надеюсь, что под утро жизнь в Черном лесу станет хотя бы чуточку проще. Первым делом я отправился за древесиной, обычной и цельной древесиной, что выпадало из сосен. Неожиданно, но... Приятно! На меня снова напал скелет, а это значило только одно: рядом есть еще один склеп. Не факт, что я буду зачищать его прямо сейчас, но ядра сутлинга — это просто незаменимая вещь, и чем больше я их найду, тем будет лучше. Я заправил печь древесиной, чтобы получить уголь, и закончил строительство маленькой ограды. Ее прочность будет абсолютно минимальной, но в данном случае главное — это максимально дистанцироваться от атак, что проходили сквозь текстуры. Места в этих руинах, как видите, было чертовски мало, так что ни о каком комфорте речи быть не могло. Є духовка, 2 кресла. Ну я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили. После еще парочки драк я понял одно: неважно, что я старался тщательно исследовать биом, самые ценные находки в моем случае чаще всего находились совершенно случайно. Еще одна залежа меди и еще один склеп. После таких находок этот клочок суши, где ко мне были враждебны совершенно все, кроме птиц и оленей, он казался мне таким себе раем на земле. И наконец-то, уже при свете солнца, я приступил к добыче руды. В прошлые разы порой я добывал только ту часть руды, что выглядывал из-под земли, но в этот раз мне настолько не хотелось совершать лишние пробежки, что я обкапывал руду со всех сторон. Нужно было как можно раньше пройти стадию гринда, потому что дело это было не из самых приятных. С этого момента началось настоящее шоу выживания, и я, как настоящий Bear Grylls, выживал в абсолютно враждебной среде. То и дело перебегая от скучной добычи руды до бесконечных стычек с мобами, которые служили не столько вызовом, сколько просто отвлекающим фактором, что забирал очень много времени. И я даже не знаю, что лучше: фармить руду, драться с очередной волной мобов или пить свою собственную мочу. Но это не станет моим любимым напитком. Порой казалось, что я готов на все, лишь бы это поскорее закончилось. Какой-то по счету ночью, я уже сбился со счета дней, я накопил немного меди и решился строить кузницу. Да, места тут было очень мало, но у меня в распоряжении было целых 2 этажа. Тесных, разрушенных, но все-таки целых 2. Я долбил руду ночью, днем, во время дождя и жары. Все для того, чтобы накопить руды достаточно для всех моих хотелок за один единственный раз. На фоне медной добыча оловянной руды была сплошным удовольствием. Мало того, что олово было удобно раскидано вдоль берега, его залежи были маленькими и во много раз более насыщенными полезным металлом, чем медь. Вдруг мне помешали. Так, добрый вечер будет. О! Стоит сказать, что тролль с палкой в руках — это куда более грозное оружие, чем обыкновенный. У него не только выше урон, но и заметно шире радиус атаки, так что этот тролль должен был получше помогать мне добывать руду. Сука. К удивлению, все оказалось совсем наоборот. Одни атаки пролетали над залежами, другими он как будто бы нарочно целился мимо руды, а я еще хайл разрабов, да этот тролль не хотел работать сильнее, чем они. После небольших работ я решил его убрать, ибо в такой компании спокойно поработать точно не получится. Сочувствую этому троллю, ведь он не знал, с кем связался. Довольно забавно смотрелось то, как, убегая, я все-таки умудрялся добыть себе мясо оленя или сорвать лишнюю ягоду с куста. Я решил укрыться в пещере, но... Черт, не та кнопка, ну быстрее. Некоторое время я подрался с троллем, чуть не потеряв по пути свое копье, но после очередной оплеухи я решил, больно сильно это дело затянулось, и, активировав суперсилу Эктюра «Быстрые ноги», убрался от него подальше. И продолжил долбить камень. Скучаю по тому времени, когда рудная жила рассыпалась на части, находясь в воздухе. Я будто отправился в свою собственную ссылку в Сибирь. Правильно, блядь. Но это был не тот же тролль. Без дубины, но со звездой. Честно, я, даже не знаю, что из этого лучше. Но с этим я решил все же разобраться сразу, потому что теперь я и так работал со страхом быть застигнутым со спины длиннющей палкой. А эта гнида еще и начала крошить мою недобазу. С этими, правда, нельзя было медлить. Что, видимо, кому-то не хватает строчек кода? Сука. Руда все еще была моей главной проблемой, потому что теперь уже даже древних семян я, по идее, нашел достаточно. В бесконечных стычках с пеньками они время от времени могли выпадать вместе с древесиной и смолой. Медная кирка, на которую я пустил первые слитки сплава меди и олова, немного ускорила процесс, но довольно незначительно. А в один из дней я снова наткнулся на старого друга. В этот раз я решил закончить начатое, чтобы больше не играть с постоянным чувством опасности.
Что-то мне прям везет на троллиные жопы. Я добыл еще одну партию олова и предусмотрительно сделал тележку, чтобы как только накоплю нужное количество руды, так сразу и отвезу его домой. Правда, я думал, что с учетом постройки временной базы рядом с рудой я справлюсь намного быстрее, но время летело безбожно. После того, как полностью разработал второе месторождение, я решил, что, пожалуй, пока с меня хватит, и начал тратить с трудом добытую руду. Первые слитки потратил на создание бронзового меча, мечи были одним из моих любимых оружий в игре, после создал уже доспехи. Ну-пеньки, берегитесь, за вами идет выживальщик. Это один локальный мем, не обращайте внимания. Я начал вспоминать, какие инструменты мне будут нужны еще, и предусмотрительно побежал обратно в луга, убил пару кабанов, сделал медный топор и опять убежал в буквально ту же точку, где и был раньше. Все для того, чтобы срубить пару берез. И с помощью качественной древесины обжиться хорошим луком. Впервые случилось нападение на мой лагерь. Я уж было решил просто убежать оттуда в соседний биом, чтобы не подвергать риску свои постройки. Но, видимо, больше это не работало. Пришлось вернуться и нападать им. Приятно было осознавать, что на текущем моменте игры с новой броней и мечом подобные толпы врагов уже практически без разницы в каком количестве не представляли для меня особой угрозы. Я решил, что то третье месторождение меди станет последним. Игра начинала меня душить, и надо было что-то с этим предпринимать. Я вышел за оловом в свой последний раз и предусмотрительно завалился в 2 оставшихся склепа, чтобы забрать отсюда все ядра. Здесь мне предстала возможность испытать в деле оленью скорбь, но должен сказать, что медный меч с этим делом справлялся так же хорошо, если даже не лучше. Мне удалось вынести 10 ядер из 2 подземелий, не особо много, но работаем с тем, что имеем. И даже некогда страшному троллю сейчас я мог спокойно водить мечом по губам. Ну, почти спокойно. Чтобы немного ускорить переплавку последних стаков руды, из добытых ядер суртлинга я сделал еще одну плавильню и углевыжигательную печь. И преждевременно подготовил портал, потому что за время работы здесь накопилось столько полезного хлама, что бросать все это тут было бы настоящим преступлением. Мне казалось, что используя, условно говоря, передвижную кузницу, не таская руду к дому, я сэкономлю целую кучу времени. Но когда начало светать, я с ужасом осознал, какой сегодня день. Вот наконец-то и настала пора покинуть это место. Знаете, после всех этих прожитых дней я так буду скучать по этой конуре. Да ладно, я шучу. Наконец-то мне удалось вырваться из этого порочного круга, а ведь я и правда был как настоящий выживальщик Баргарилс. Скитался по дикой природе ночью и днем, жрал какие-то странные штуки, разве что мочу не пил. Хотя после того, как я безвылазно добывал руду около 10 игровых дней, чувство, будто меня не напоили, а накормили чем-то подобным. И вот когда я ушел, этого никто не заметил, меня даже не провожали. А ну, чики-брики в дамке! На самом деле лучше бы не провожали. Перевозка руды была таким медленным, но волнительным действом, что даже грейлинги умудрялись мне мешать. Я все боялся, как бы они не разломали мою карету. Тут-то мне и пригодилась одна дополнительная лошадиная сила, именуемая в этой игре как сила Эктюра. Как же я соскучился по этому месту, в этот раз без сарказма. Этот деревянный треугольник выглядел как настоящий рай на земле, или в 10 мире, где мы там сейчас находимся. Поскольку я оставил один портал в Черном лесу, то сразу же начал присматривать здесь местечко для постройки простенькой, но уютной площадки под все порталы, что нужно будет построить в будущем. Но пока что первый из них я был готов поставить прямо перед домом. Я немного приаккуратил площадку перед своим домом и уже прикидывал, каким образом буду оформлять огород, ведь в Черном лесу росли семена, и в будущем я смогу вырастить себе еду. Место под большую сеть порталов я решил сделать в форме небольшой беседки, но это в будущем, пока что это просто деревянный круг, с полом для которого пришлось еще маленько пострадать. Можно было отправляться на остров к Древнему, так что после проверки требований для постройки карви я начал заниматься приготовлениями к отплытию. Как только мясо приготовилось, я погнал к кораблю. В моих карманах были ресурсы для создания портала, оружия и запас еды суток на 10. Чего-то не хватало. Точно, встречного ветра. Он не позволит двигаться с нормальной скоростью, но в Вальхейме это классика. Такое чувство, будто ветру прописан собственный ИИ. Не успел я отплыть, как увидел рядом маленький островок подозрительно идеальных размеров. Это были живые острова, а вернее, можно сказать, спина какого-то подводного существа. На поверхности были видны залежи хитина, после добычи которых остров содрогнулся и начал уходить под воду.
Плыть было далеко, и я прямо на своих глазах увидел, как ветер заблаговременно изменил направление, чтобы после того, как я сменю курс прямо к нужной точке, снова дуть мне прямо в морду. В такие моменты я чувствовал себя Гэри из Рика и Морти. Чмошник. Что? Еще, кто-то щебенки рассыпал посреди моря, наверное, ямы латают. Спустя некоторое время попутного ветра я уперся в остров, который пришлось бы оплывать, но я решил попытать счастье и срезать через эту реку. Казалось бы, она довольно широкая и, главное, чтобы в итоге не заканчивалась тупиком. Черт, немного не то, чего я ожидал. Я нервно посматривал наверх, потому что помнил, что здесь могут летать призраки, и с моей текущей снарягой и положением в целом я буду практически беззащитным. Я уж было подумал, что это правда тупик, но, к счастью, река продолжила свое течение дальше, хоть и стала заметно тоньше. Неожиданно я уперся в равнины, хотя рядом вроде бы ничего такого и не видел. Открыл карту, чтобы осмотреться, где и заметил, что прямо перед моим носом расположилась Хильдир. Она была торговкой в здешних местах. Правда, с кем кроме нас она торговала, было довольно трудно ответить. Получив задание отыскать 3 утерянных сундука, я сразу же отсюда убрался. Оставлять единственный портал здесь не вариант, ведь других у меня с собой нет. Но поскольку буквально в сотне другой метров отсюда находился черный лес, я все-таки решил ненадолго остановиться и попытать счастье. Лес казался достаточно большим, чтобы тут был хотя бы один склеп со скелетами, а вот грейдворфам в этот раз я был только рад, ведь для портала нужны будут их глаза. К счастью, гробница была рядом от места драки, и уже через пару минут я гнал обратно Хильдир. Недалеко от своего корабля я увидел спавнер, надеялся пофармить глаза грейдварфов здесь, это был прям идеальный вариант. Но те почему-то не дропались, и я просто поплыл дальше. Придется добывать ресурсы для портала прямо на месте. Погода менялась чаще, чем я смотрел на карту. По пути удалось добыть еще немного хитина, и, по-видимому, мне придется оплывать остров по кругу, чтобы добраться до второго босса. Но что может быть хуже? Наконец-то еще издалека я заметил место его призыва, пришвартовал корабль и спокойно искал себе местечко под строительство телепорта. Переживать не нужно, недостающие ресурсы вроде класс грейдворфов я смогу достать прямо здесь. В сотне метров от места призыва находилась небольшая каменная постройка, и как раз удачно толпа дворфов, а значит можно пополнить ресурсы для портала прямо тут. Я зачистил это место и готовился строить портал, но вот я идиот. Глаза грейдворфов я-то смогу достать в черном лесу, а вот качественную древесину она росла только в лугах. Оставалось надеяться, что на этом острове будет нужный мне биом. Я подался вперед, находил очень много гробниц со скелетами, что, конечно, хорошо, но вот конца и края этому черному лесу видно не было, и луга я найти не смог. Но через пару минут я березы нашел. Правда, это были не луга, а равнины. Чертовски опасное место, где меня могут убить буквально одним единственным ударом. Но выбора не оставалось. Я перекрестился, похрабрел и, осторожно оборачиваясь по сторонам, начал подбираться к березе. Вдали уже были видны быкоящеры, и на меня они внимания не обращали. Но только я приступил к рубке, как услышал знакомый смех. Я сразу же отступил в лес, надеясь, что они не увяжутся за мной целой толпой. К счастью, удалось выцепить одного из них и осторожно с помощью лука его завалить. Черный металл — это, конечно, полезная штука, но на данном этапе он, наверное, совершенно бесполезен. Помимо берез тут росла морожка, наверное, моя любимая еда. Я загреб ее в карманы столько, сколько вообще нашел в пределах видимости, а дальше забегать не решился. Пришлось разделаться еще с парой фуллингов, но к моей удаче аклились они на меня по одному, так что главное было держать расстояние и стрелять только будучи уверенным, что после выстрела тебе не прилетит ответка. Я смог добыть дерево и в придачу ко всему найти целую кучу гробниц, в том числе одну для задания Хильдир, но пока соваться туда я даже не рискнул. Я был безмерно рад, что могу вернуться домой, нужно было отдохнуть, ведь впереди меня ждала битва со вторым боссом. Я собрал морковь, что созрела за время моих скитаний по морям, и сразу же всю ее пересадил. Сейчас были более важные дела, надо идти побеждать древнего. Надеюсь, я ничего не забыл. Черт, древние семена. Я навязал боссу драку на своих условиях и, запрятавшись за этим камнем, а что тут, кстати, написано? Ну, хорошо. Запрятавшись за камнем, начал безопасно отстреливаться заготовленными ранее огненными стрелами. Ну ничего, холод я потерплю, главное, чтобы боссу было тепло. То ли древнему не хватало пространства, чтобы пройти ко мне через наставленные костры, то ли еще что-то, но он был совершенно беспомощным, и благодаря вот этим прочным колоннам, даже после спавна опасных корней из-под земли, я мог просто поменять одно укрытие на другое и, как ни в чем не бывало, продолжить пускать стрелы. Интересно, кто руководил строительством этой гробницы для босса?
Ты давай ровней ложи, блядь. Вовка. Ну наливай еще. А, ну тогда все понятно. Батя, нормально? А? Нормально, говорю, все? А. Видимо, Один не уважает древнего совсем, раз в качестве его суперсилы была ускоренная рубка деревьев. При том, что он вроде бы хозяин леса и должен его защищать, как мне кажется. Теперь в лугах стали попадаться более сильные версии пеньков, и само по себе это не приносило мне трудностей, но вот выбешивало знатно, когда за 5 минут ходьбы к тебе то и дело прибивается эта чепуха и мешает заниматься важными делами. О, так гораздо лучше. Я нарубил небольшое количество качественной древесины, улучшил кузницу до следующего уровня, а рядом с частью дома, отведенной под кухню, временно установил бродильную бочку. Теперь можно будет варганить не только разные блюда в котле, но и эликсиры. Правда, те, кто смотрели мои старые прохождения, знают, что готовкой в этой игре я не особо люблю заниматься. С противоположной стороны я установил пару сундуков как хранилище излишков еды, которые можно смело пускать на готовку совершенно любых блюд. Поджарил немного мяса, высадил березы недалеко от дома и установил портал, который в будущем будет вести меня к массе костей, третьему боссу 10-го мира. Взяв ресурсы для нового портала, я отправился в Черный лес, но меня перебили. Будучи в меньшинстве, я не стал даже пробовать драться в ближнем бою и перешел на лук. Хоть эта атака на мою базу и была малость не в тему, но я быстро понял, как извлечь из этого пользу. Полученные шкуры я пустил на создание плаща и улучшение старой брони из шкуры тролля. По итогу мне кажется, что медная броня мне и вовсе была не нужна, ведь троллиная малость улучшенная давала защиту на пару единиц больше. Я скинул тяжелые доспехи и облачился в черное, вернее в синее. Первым делом в Черном лесу недалеко от места призыва древнего нужно было зачистить все найденные гробницы со скелетами в поисках ядер Суртлинга. Мне повезло, что в этом лесу гробниц было довольно много. Выходя из первой, у меня в карманах было одно ядро всего лишь. Во второй с этим дела были получше, и вот я выбирался наружу уже с 6 ядрами. Блуждая по этих коридорах, я собирал практически все, что находил, все кроме драгоценностей. Кости и грибы будут расходниками, за золото можно будет прикупить всякое, и оно стакалось, а вот для драгоценностей у меня банально уже не хватало места. Итого из третьей гробницы я вышел с 10 ядрами, из четвертой 17, а после нашел еще одну совершенно случайно. И в общей сумме я насобирал 22 ядра, чего, кажется, хватит еще надолго. Пришлось возвращаться домой, чтобы выложить все найденные вещи, ячеек инвентаря то и дело не хватало. Сделал еще один портал с названием «Возврат», на всякий случай, если попаду в какую-то задницу и нужно будет срочно убегать домой. Еще раз пересадил морковь, в этот раз для еды, а не для семян, и вернулся в Черный лес. Корабль есть, ресурсы для портала есть, чего-то не хватает. А, вот, встречный ветер, дующий прямо мне в лицо. Все пыли в сборе. На самом деле, возможно, быстрее было бы пробежать к болотам пешком, потому что биом оказался гораздо ближе к Черному лесу, чем я думал. Какая-то захудалая постройка со скелетами станет моим опорным пунктом. Я был рад, что встречали меня именно скелеты, а не драугры. Кто знает, каково будет с ними тягаться на текущем уровне снаряжения. В этом домике я сделал небольшой ремонт и установил портал, чтобы иметь точку входа где-то внутри самого биома. Можно было получать бодрость, собираться силами и идти исследовать неизведанное. В этот раз меня уже встречала пара драугров. Эти куски гнилой плоти на первый взгляд выглядят как бородатый холодец, который простоял в холодильнике слишком много времени. Столько, что получил интеллект и ожил. У них нет уязвимости для каких-то видов атак, да и урон эти ребята наносят приличный. С ними я разбирался осторожно. Болота хоть и казались не таким уж и сложным местом, но даже с учетом бодрости, что ускоряло восстановление стамины, здесь было довольно туго. Холод и сырость эту скорость забивали, и эффекта от нее почти не было. Плюс в воде тут прятались пиявки, не особо страшный враг, если контролировать окружение. Я видел эту зеленую хрень на дереве на столь малой высоте и решил ее добыть. Пока что не вспомнил, для чего она вообще нужна, но уверен, в будущем пригодится. А этот малый — это сгустень, похожий на холодец больше всего остального, что обитает в 10-м мире. В целом не очень опасен, но любит пускать ядовитые газы с завидной частотой. К тому же существуют другие его версии, которые при уничтожении рассыпаются надвое и представляют заметно большую угрозу. Когда я пропустил одну атаку от звездочного драугра, понял, что рановато я посмелел. Из-за чего я не люблю болото особо сильно, откуда ни возьмись, сюда начали стягиваться все, кому только не лень. Пожалуй, лучше сосредоточиться на побеге, чем на его представлении.
Да, а ведь это мне еще очень сильно повезло. Я понял, что нужно подготовиться получше или просто сменить тактику. Я решил потратить еще немного бронзы, чтобы сделать себе щит и бронзовую булаву. Надежда была на то, что тяжелый и тупой предмет будет заставлять противника шататься от оглушения, что хотя бы даст мне пару лишних секунд времени. К тому же раньше с булавами я не играл, было интересно хотя бы попробовать, насколько это будет лучше или хуже, чем обычный меч. Да, вот и вся моя подготовка, создание щита и замена меча на булаву. Вернувшись назад, я решил посмотреть на то, как за почти 30 игровых дней успели прокачаться мои навыки. Одни из самых высоких показателей были у рубки древесины, кирки и бега. Иронично. Я потренировался на пиявках, увидел, что урон наносится немного меньше, чем у меча, но оно и не странно, учитывая низкий уровень владения этим оружием. В этот раз я был на болотах днем, и выживать тут стало немного легче. Пару спавнеров траугров в виде пропавшей оливьехи я разламывал дистанционно, уж больно я был слаб для ближнего боя сразу с несколькими противниками. Ну а потом я наконец-то увидел первый затопленный склеп. Правда, чтобы его открыть, нужен ключ, что выпадал из последнего босса. Да, я его забыл. Не успел я добежать к порталу, как увидел ее. Мерзость, гребаный сорняк на стероидах, эволюционировал после того, как ты поссал на него, мешая энергетик с пивом. Очень живучий и да, понимаю, что описание не из приятных, но... Это мерзость. Это реально мерзость. После неудачной попытки утопиться, она все же вступила в бой. В драке с ней я тоже использовал лук, слишком опасно было подставляться на болоте, ибо не знаешь, как скоро к тебе прибежат траугры, но и с этим я не слабо от нее получил. Повезло, что в один момент ей стало скучно, и та решила убежать, дав мне время отбиться от чепухи. Признаться, этот бой был одним из опаснейших за всю игру. Я понял, что моя нелюбовь к готовке может стать главной причиной моего провала. Нет хорошей еды, нет достаточно здоровья и выносливости. Надо будет обязательно над этим вопросом поработать. Из мерзости можно было сделать очень хорошие корневые доспехи, увеличивающие навык владения луками. Но для этого придется завалить их не одну и не две, а штук эдак 5 или 6. Первым делом по возвращению я сделал еще одну полянку под посадку растений. На болоте я нашел пару-тройку семян, буквально тройку, и снова отправился назад, забыв о том, как из-за недостатка хорошей еды я чуть не откис. Портал я перенес прямо на вход в этот склеп. Внутри него проходы были завалены кучей лома, откуда порой мне выпадал металл для переплавки. В драке я сразу же разбивал спавнеры, а после переходил к трауграм и прочей живности. Приятно, что лом был очень мягким и разрушался очень быстро. Надеюсь, мне не нужно будет 10 суток фармить его, как я когда-то фармил медь. Возвращаясь в очередной раз за бодростью, я наконец-то взялся за решение проблемы с затемлением дома. Все. Сильно париться я не стал, главное, что задачу свою эта штука выполняет. Я нарубил несколько стаков дерева и вернулся на болото, чтобы построить вокруг склепа чистокол. Когда я в одном из сундуков нашел гору железа, то понял, что уже можно бы начать его плавить. Забрал дома из сундуков 10 ядер и 40 единиц камня и... Теперь процесс пошел. Пока я добывал металл, обе печи успевали дотюкали слитки, оставалось лишь повторять этот процесс по кругу, пока я не выгребу из этих коридоров все, что только смогу. Я уж чуть было не начал думать о том, что теперь мне придется снова садиться в карви и плыть за рудой, но когда увидел, что для кузни требуется всего лишь каких-то 6 медных слитков, то понял, что легко смогу добыть их здесь. Я даже малость переборщил и набрал руды с запасом. Мне немного помешал тролль, ах, если бы он знал, из чего сделана моя броня, то вряд ли бы был таким смелым. Поняв, что это очередная возможность улучшить броню, я побежал к месту, где на днях видел еще одного синяка и напал уже на него. Вдруг мне стало интересно, а смогу ли я укрыться от атак тролля в пещере тролля? Знали бы вы, насколько сейчас мне его жалко. Разработчики Вальхейма, за что вы с ним так? Сделали троллю пещеру, в которую он физически не может войти. Пока руда плавилась, я маленько улучшил броню, посадил новую порцию моркови и... Скриньте скорее, Айдо готовит еду в Вальхейме. Это прям редкость. Кузница была построена, но стало ясно, чтобы сделать себе что-нибудь из металла, нужно как минимум один раз улучшить ее уровень. Я порылся в сундуке и решил сделать вот эту стойку, для нее у меня уже были все нужные ресурсы, а после этого фарм руды продолжился.
Во втором склепе металлолома было очень мало, и я отправился исследовать биом, в надежде найти еще хотя бы одно или два злачных места с металлом. На границе с равнинами Фуринг помог мне справиться с мерзостью и отважно откис как раз вовремя. Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда. Не успел я отбежать от своры драугров, как передо мной из-под земли вылезла вторая мерзость. Я немного подрался, уворачиваясь от атак, но когда по мне прилетело, перешел на лук. Этот бой был очень долгий и затяжной. В очередной раз я сглупил, не отступив вовремя, и только вот это упавшее дерево меня спасло. Нужно быть хотя бы немного осторожнее и не лезть так на рожон. Целую ночь я затыкивал эту мерзость булавой, а подбежав к своему временному лагерю... Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёп? Но с этой я возиться уже не стал. Переместился домой, добыл дерево и наделал 150 огненных стрел. Думал, что будучи вне радиуса ее атаки, она даже не додумается сломать забор, но она додумалась. В итоге оплотом моего сопротивления стал вот этот столб дерева с проходом снизу. Эта тварь не могла в него пролезть и постоянно ломала себе голову, если у нее есть голова, каким путем ко мне подобраться. Yes, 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 yes! No, no, no! Fuck! Shit! Наконец-то можно было выдохнуть и продолжить переплавку последних единиц руды. Да блядь! Тролли оказались такими же умными, как и оживший пенек, так что спасибо им за очередное улучшение брони. Что ж, на болоте больше не было затопленных склепов, а это значит, как только я закончу плавить руду, можно смело отправляться к следующему болоту, прямиком к месту призыва массы костей. Восстанавливая бодрость, я немного улучшил обстановку в доме, чтобы повысить комфорт. Теперь бодрость длилась гораздо дольше 10 минут. Залетел в черный лес, разобрал печь и плавильню и установил их по другую сторону от склепа. Теперь моя подпольная фабрика заработала на полную мощность. Я подумал, что раз у меня есть и медь и железо, то, пожалуй, было бы неплохо обзавестись еще и оловом, на случай, если нужно будет усилить кузницу или построить какое-то дополнительное сооружение. Так как оно было раскидано по всей береговой линии, то пока я пробежался к болоту, как раз набил себе почти целый стак. Больше я банально не могу тащить. Я взял немного ресурсов из дома и потратил первое железо на создание обновленной булавы и баклера. Драки в этом биоме были сложнее всего остального, поэтому думаю, что я сделал правильный выбор. А вот что касается брони, тут я все еще не был уверен, что мне стоит сделать. Сразу же после создания оружия я побежал к берегу строить новый корабль, пока еще не потратил все железо. Эта штука выглядит больше, чем я ожидал. Заглянув в трюм корабля, я был приятно удивлен. Сюда можно было поместить очень много ресурсов, так что можно было выдвигаться в путь хоть прямо сейчас. Поняв, какое количество ресурсов мне нужно будет перенести, я вспомнил о торговце, что жил где-то недалеко от древнего. Я забрал из сундука все золото, что у меня накопилось за эти 3 с лишним десятка дней, и отправился к нему. В этот раз собирая по пути всю растительность, что только видел, ведь я понял, без готовки мне будет куда труднее. К счастью, денег у меня было чуть больше, чем стоит пояс, именуемый Мекингьордом. Блин, в натуре правильно прочитал. Надев его, я мог носить на своем горбу на 150 килограмм больше. Вернувшись к аванпосту, я начал переносить все, что нельзя телепортировать, в корабль. Я забрал отсюда абсолютно все, разобрал даже чистокол и факела, сложив все это в сундук недалеко за этой стороной портала. Сделал еще немного стрел на случай, если в море меня будут ожидать какие-то подставы. Получил бодрость, разобрал портал и отправился в путь. В этот раз плыть было недалеко, и даже ветер был на моей стороне. Сначала болотный биом показался мне маленьким, но потом понял, что вся эта полоса отсюда и аж до точки призыва – это единый остров. И как только я увидел недалеко от берега склеп, понял, это станет моим новым опорным пунктом. В этот раз аванпост вышел даже более аккуратный, чем прошлый. Печи и плавильни я установил по разные стороны, поставил кузницу, немного адаптировал крышу склепа, чтобы было проще забираться в подвал, и продолжил гринд. Я собрал забродившие медовухи с сопротивлением к яду и сразу же стал шариться по полкам, чтобы найти ингредиенты для целебных медовух. Благо, что тех небольших запасов, что у меня скопилось, мне было достаточно. Соблазн сделать новый охотничий лук был очень велик, но понимая, что против массы костей мне он не сильно поможет, я решил усилить свои слабые стороны, сделать полный сет железной брони.
Сначала думал его снять, ведь скорость передвижения тот заметно понижал, но в конечном итоге понял, что надо бы к этому привыкнуть, ведь драться с боссом я буду именно в нем. 45 единиц брони против 33 – это заметно больше, особенно при том, что железные доспехи я пока еще не улучшал. Зачистив еще один склеп, погнал собирать ресурсы для улучшения кузницы. Я сомневался, что мне хватит оленьих шкур, поэтому, услышав где-то неподалеку характерные звуки, я решил воспользоваться ситуацией. Сделав кузнечные меха и охладитель, кузня достигла 5 уровня, и моим 3 стакам железа нашлось применение. Я наивно думал, что 100 единиц железной руды это много, но 20 ушло только на улучшение булавы, и оно могло бы быть не последним. Но вместо этого я улучшил до 3 уровня все элементы брони, оставив 30 слитков про запас на всякий случай. Шел уже 39-й день, и я понимал, что надо бы поторопиться. Можно было бы поискать горы, чтобы добыть ресурсы для морозных стрел, но я решил от этого отказаться и драться с боссом в ближнем бою. Добыл еще немного железа и погнал смотреть, как обстоят дела с едой. Можно было улучшить котел для готовки, но для этого нужна репа, а она проходит 2-й или 3-й цикл пересадки, чтобы урожая было чуть-чуть больше. Но меня перебили, началась вонь с болота. Я ожидал худшего, но набеги ограничивались простыми скелетами и драуграми, с которыми справляться было не то чтобы трудно. Правда, я не мог не заметить, что здоровья у меня было маловато, и даже слабые атаки в итоге его истощали. Но вот оружие и броня показали себя хорошо. Если масса костей спавнит только скелетов, то проблем в бою с ней быть не должно. Скелеты разлетались от одного единственного удара. Я посмотрел, что же там доступно из рецептов, и, знаете, пожалуй, на первых же 3 я и остановлюсь. Это была вяленая кабанина, морковный суп и рагу из оленины. Надеюсь, что этого будет достаточно. А чертовы пеньки обнаглели настолько, что начали ломать мои постройки. Я решил защитить пасеку забором и начал неспешно рубить деревья, но игра намекнула, что пора бы уже от размеренной рутины перейти к сражению с 3-м боссом. Я по-быстрому достроил забор, сбросил лишние вещи в сундуки и забрал всю еду. Перенес портал на склеп, что находился поближе к месту призыва, и, глядя на то, сколько тут было воды, решил немного поднять уровень земли, чтобы у меня было больше возможностей для маневрирования в бою. Не скажу, что я смог обеспечить себя твердой поверхностью прямо со всех сторон, но места тут стало заметно больше. Убедился, что в воздухе не летают призраки, и перенес портал 2-й раз, просто 3-й склеп находился еще ближе к точке призыва, и зачистил участок, где располагалось целых 3 спавнера. Не заметя это вовремя, эти черти мне бы все поруинили. Улучшить верстак я, увы, не мог, а вот немного прокачать оленью скорбь получилось. Я не был уверен, что буду ей пользоваться, но, возможно, против скелетов ее атаки по площади будут весьма кстати. Метовухи лечения как раз приготовились, и я случайно выпил одну из тех, что давали сопротивление яду. Не уверен, что 5 штук мне хватит, закинул на готовку еще одну порцию, но время на самом деле поджимало. Хоть я не собирался спидранить игру, но затягивать процесс мне тоже не хотелось. На всякий случай я сделал себе еще одно блюдо, у него был упор на повышение здоровья. Надеюсь, конечно, что мне это не пригодится, но было слегка волнительно. Все, у меня было все, что нужно. Быстрые слоты я освободил для медовух, захватил кости, которые нужно положить у алтаря для призыва босса, и отправился к порталу. Уже у самого алтаря я заелся, применил силу Эктюра, чтобы как-то компенсировать здешнюю сырость, и вызвал босса. Я поджидал его, потому что знал, на моменте его появления у меня будет секунда, чтобы сделать пару безнаказанных ударов. И то, сколько хп я ему снес, это превзошло все мои ожидания. Моего здоровья и правда казалось маловато, но урон от дубины был настолько большой, что можно было особо не торопиться и между атаками отдыхать, восстанавливая хп. Я боялся, что мне не хватит 5 медовух, но пока бой шел так хорошо, что мне, наверное, хватит и одной. Босс только и умел, что выколупывать из подмышки скелетов и слизней, косплеить школьника на выпускном и махать своими конечностями. Бился он больно, но удары я пропускал лишь тогда, когда слишком сильно вкладывался в атаку, и ее анимация не успевала закончиться вовремя. Оленей скорбью я практически не пользовался и очень быстро, я бы сказал даже слишком быстро, одолел босса.
Судя по таймеру на медовухе, я справился меньше, чем за 4 минуты, а знали бы вы, как я переживал. Оно то и не странно, после моей первой 100-дневки, в которой я уперто шел против босса с луком, и в итоге бой длился час или полтора, после такого этот бой был и правда слишком коротким. Я перенес портал обратно, разбирать этот лагерь целиком я уже не собирался, максимум забрать печи и плавильни, но и то лишь когда они мне понадобятся. Дома взошли семена риса, вовремя однако, а в бочке все еще готовилась вторая порция медовух. Знал бы я, как все будет, потратил бы на грин железа раза в 2 меньше времени. Ну что, низкий и высокий, к вам подъехал толстый. Прям какое-то цирковое трио. Теперь можно было смело заменять силу Иктюра на силу массы костей, ведь она повышала сопротивляемость всем видам физического урона. Я добавил пару факелов к грядкам, чтобы тут не было так темно, и начал добывать качественную древесину для нового портала. Сразу же я назвал его в честь следующего босса, ее нужно будет искать в горах, а потом отправился в равнины. В горах будет очень холодно, и для согрева надо бы сделать хороший теплый плащ. Мне казалось, что для этого нет места лучше, чем равнины, ведь если я все правильно помню, там, где я рубил березы для портала к дереву, паслись быкоящеры. Первым в равнинах меня встретил Фулинг, и я решил проверить, как с ним справятся железные щиты броня. Честно, мои ожидания были куда слабее. Хотел уж было бежать к быкоящерам, но игра меня обломала. Неожиданно, но обломала в хорошем смысле. Я хотел добыть шкур быков, чтобы не мерзнуть в горах при охоте на волков, но тут волки решили поохотиться на меня. Я бы испугался, но помнил, что рядом есть руины, куда можно будет залезть, и приступил к истреблению бедных четверолапых. По ним урон тоже проходил довольно хороший, а вот защита от атак была одноразовой, потому что второй удар уже накладывал стан, делая меня беззащитным. Быкоящерам тоже досталось. Быкоящеры – огромные сравнительно медлительные четверолапые животные, наносящие большой урон. Плод запретной любви альпаки и черепашек-ниндзя. И хоть быкоящеры не знают карате, но сразу же нападут на любого, кто приблизится к ним достаточно близко. За счет того, что встречаются небольшими группами по 2-3 особи, при правильном подходе не представляют никакой опасности. Справляться с быкоящерами было довольно просто, хоть и словил пару тычек. Но железная броня показала себя настолько хорошо, что я решил нарочно сагрить существо, которое в своем первом прохождении Вальхейма я боялся как огня. Что? Такой незначительный урон? Признаться, я был готов не идти в горы, а начинать зачищать равнины. Комар оказался настолько слабым, что я даже не знал, как его представлять. Комар смерти. Мелкий и хрупкий, но весьма назойлив. Порой его трудно заметить, а колющие атаки этого мелкого довольно сильны, хотя в этом я уже начал сомневаться. Опасен в случае драки с большой толпой. Хоть у меня в карманах и было довольно много шкур, ни на верстаке, ни в кузнице рецептов плащей не появилось. Я долго думал, что могло быть тому виной. И, скорее всего, для них была нужна серебряная руда. Так что, долго не думая, без лишней подготовки я побежал в горы. Правда, не в полноценный большой биом, а в те горы, что были на моем заднем дворе. О, привет! Неожиданно, но первым, кого я встретил, был не волк, а Фендринг. Он был куда живучее, да и урон наносил заметно больше. Не знаю, он ли этому виной, но сюда сразу же прибежала пара волков, что немного усложнило бой. Я вернулся в дом, чтобы опустошить карманы, расширил систему хранения еды, теперь вся она будет рядом с кухней. В бочке наконец-то забродила медовуха сопротивления к яду, и я быстренько заменил ее на противоморозную медовуху, потому что, скорее всего, без нее в горах я не справлюсь. Теперь в первом сундуке у меня хранилось мясо, во втором плоды разных растений, а дальше разные специи и всякая не очень приятная на вид бурда из болот. Настал 42-й день, и я вернулся в горы. Чтобы не мерзнуть по пути, я расставлял костры как некие чекпоинты для согрева, но как раз началась метель, и они сразу же погасли. Через пару минут я сюда вернулся, но ничего не изменилось. Я же решил пойти на риск и, не дожидаясь пока-то стихнет, залезть в глубину биома и посмотреть, не сработает ли тушка, которая выпала из массы костей. Она должна была начать вибрировать, если поблизости было что-то ценное, но здесь она молчала. На самом деле я сильно рисковал, бегая тут в морозы, постепенно теряя хп, но я сделал скидку на то, что гора здесь крохотная и вражеских мобов здесь тоже было мало. И тем не менее, больше так делать я не хочу, ибо 35 хп для горного биома это критически мало. Медовуха для защиты от мороза будет готовиться еще больше суток, так что у меня было много свободного времени. Я установил портал для равнин, ведь уже, можно сказать, был готов и к ним, и собирался побежать и исследовать последний открытый остров целиком. Там уже был древний, масса костей и просто горы разнообразных руд. Если там будет еще и снежный биом, это просто невероятное везение.
На пути я в очередной раз встретил тролля, но будучи облаченным в металл, решил попробовать оружие на нем. С этим уже можно было работать. Я начал по старой привычке оббегать остров по краю, чтобы составить примерный план его размеров и того, что можно от этого места ожидать. Драка с двумя фулингами прошла легко, я держал дистанцию и наносил одиночные удары. Рядом находились туманные земли для дошкольнят, а забравшись на более высокую обзорную точку, я увидел, что никаких гор здесь нет, да и вряд ли будут в других частях карты. Я уж было решил напасть на поселение фулингов, но когда мне в морду прилетело копье звездочного врага, а после еще ножом по спине полоснули, мне оставалось только убегать. Но что я, лох какой-то, немного восстановив хпшки, я решил рискнуть зачем-то. Надо с этим завязывать и не поддавать себя риску по всякой фигне. Теперь мне точно пора убираться из этого острова на поиски гор, но перед этим я решил надолбить еще немного меди и олова, на случай, если для улучшения кузницы нужна будет бронза. Правда, я маленько затупил. Я добывал руду на острове с древним, а корабли полевой лагерь находились на соседнем. Но расстояние между ними было небольшое, так что я решил просто сплавать туда и обратно, чтобы захватить руду. Даже ветер в этот раз был почти на моей стороне, но этого хватило. Бегать туда и назад мне было лень, так что, как видите, переноска руды выглядела приблизительно так. Плавание в общем заняло где-то полдня, и оставалось подождать, пока доплавится то небольшое количество олова и меди, что я с собой принес. Дома наконец-то взошел маломальски нормальный урожай репы, половину я высадил обратно на семена, а половину сложил в сундук. Перенес все материалы из верстаков и практически полностью забил трюм. Медовухи как раз приготовились, можно было отплывать. А я решил плыть дальше по направлению и через пару минут увидел два острова, что потенциально мне подходили. Разумеется, я выбрал тот, где гора была больших размеров, испугался, что забыл взять портал, но, слава богу, я был не настолько плох и все ресурсы для него лежали в трюме. Сперва мне показалось, что этот остров единое целое с предыдущими болотами, но все-таки их разделяла вода. Как-то резко пространство заполонила плотная черная дымка, и добрался к суше я чуть ли не на ощупь. Я заелся и отправился вверх. Карабкаться нужно было осторожно, стамины было не так уж и много, и единственным местом для передышки были каменные и обсидиановые залежи. Мне дико повезло, здесь были руины, что станут моей маленькой базой. Где-то на фоне выли волки, но мое внимание было отвлечено вигвизиром. Это просто невероятная удача. Следующий босс был прямо на этом острове. Черт, я говорю вам, мне еще никогда так не везло. В 100 дней я вряд ли вложусь, но это по крайней мере будет не 200 дней. Я был очень счастлив. Забудьте все, что я сказал. Удивительная вещь Вальхейм. Каждый раз, как стоило мне немного расслабиться, начинался какой-то кошмар. Драугры, призраки, тролли. И тут не успел я порадоваться, как судьба меня опрокинула. Ты думал, что схватил судьбу за вертлявую жопу? Ну, брат, тут внизу. Тут внизу. Нужно было что-то делать, правда сразу я не совсем понимал, что именно. Забрал из сундука медное оружие и приготовил себе еды. Пожарил волчье мясо, гребаные волки, горите в аду. Так тут же чуть не был убит сраным пеньком. Пришлось надеть доспехи из корня и дать ему отпор. Третьим блюдом помимо мяса и морожки стало рагу из оленины, после чего я побежал искать свой старый корабль. Раньше я плавал на Карве, и по идее он сейчас должен быть где-то недалеко от призыва древнего, или рядом с болотами, если я все правильно помню. Я забрал доспехи из троллиных шкур на болотах, но Карви так найти не смог. Его не было ни у моего дома, ни у алтаря древнего, ни рядом с ключевыми точками на болоте. Я был в растерянности, ведь преодолеть такое большое расстояние на обычном плоту у меня вряд ли получится, он очень хлипкий. Но потом я вспомнил, что гора находилась очень близко к моему текущему острову, и по идее для того, чтобы переплыть тот небольшой пролив, обычного плота хватит точно. Вот только, чтобы добежать туда, придется пересекать не только болото, но и равнины. Почему он это сделал? Он безумец!
правда, я не отошел и 100 метров от своей точки. Какая нафиг мерзость. Подофигев, я таки добрался к равнинам, но мне не особо повезло. Со стороны моря была вышка с троллями, а с глубины острова меня уже поджидали комары смерти. Хоть я бежал в игре, но сердце у меня колотилось по-настоящему. Там аванпост, там черные слизи добивают какую-то бедную жертву, а я тут в троллиной броне, считай, с голой жопой. Спереди была еще одна яма с дегтем, так что у меня не было выбора, придется вступить в бой. Ну что, я готов. Каким-то чудом я не облажался, но все еще переживал, как бы в спину ничего не прилетело, или из-под воды не появился змей и не растращил бы мои дрова, что едва держались на воде. Я был невероятно рад тому, что очутился на суше. Перед походом на гору заелся, и хотя бы за счет легкости доспеха я забирался на гору быстрее, чем в прошлый раз, что помогло потерять не так много здоровья. Волки снова начали ломать двери, сверху летал дракон. Что за ужас тут творится? Этот ад закончился, наконец-то. Не хватало только еще одной стаи волков. Хватит с меня этого дерьма. После всего, что со мной произошло, мне хотелось немного посидеть дома. Я улучшил котел для готовки благодаря недавно взошедшему урожаю репы, открыв тем самым новые, более полезные рецепты пищи. Черный суп, колбаски и немытую Мэри. Готовить это добро я пока не собирался вообще, разве что поближе к битве с боссом. А пока просто занимался всякими мелкими делами, сделал огненных стрел, запасся древесиной и забрал душку из сундука. Нужно было отправляться на поиски серебра. Гора оказалась даже слишком высокой, и взбираться на эти крутые уступы было ох как трудно. В подобные моменты я просто выдалбливал небольшую ямку в скале, делая ее пригодной для отдыха, а после перемещался дальше. Нашел пару кладок драконьих яиц и... Эти яркие вибрации, исходившие от душки, означали, что где-то рядом есть руда. Класс. Правда, я совершенно забыл, но медная кирка с этой рудой не справлялась. Чтобы не мерзнуть лишний раз, я сделал небольшой защищенный от бури костер, и вот так, не забрав ничего полезного, пришлось возвращаться назад. Да еще и пить медовуху по пути, потому что здоровья было слишком уж мало. Я решил, что не буду тащить все ресурсы в высокие горы и разобью временный лагерь прямо здесь, посреди леса. Надеюсь, местные жители не будут меня так сильно отвлекать, как сейчас. Смерть в игре как-то сбила мой настрой на скорое прохождение, и я решил немного расслабиться. Мне захотелось соорудить лестницу в горы, чтобы каждый раз не приходилось карабкаться вверх, теряя выносливость. Весьма сомнительная штука, но заняв себя чем-то настолько странным, я смог маленько расслабиться. Ближе к ночи я почти добрался до руды, мне немного помешал Фенринге чертов голем. Если я терял выносливость, карабкаясь по таким поверхностям, то ему такое чувство было... Мне маленько прилетело между глаз, но до чего же приятно наблюдать, как здешние обитатели сражаются не только со мной, а и друг с другом. Это дало мне минутку отдыха и... Чуть не наделав штаны, я смог расправиться с големом. Добыл самую малость руды и поспешил обратно в лес. Мне удалось сэкономить одну медовуху стойкости к холоду, может быть она еще пригодится мне в будущем, или будет лежать всю игру в сундуке, так и не будучи использованной. Ситуация с порталом мне немного не нравилась, потому что каждый раз приходилось карабкаться к этому чертовому порталу, так что я собирался построить еще один, но уже снизу, в черном лесу. Здорово, отец. Пришлось срубить пару березок, но это явно того стоило. Я разобрал одну из плавилин и перенес ее в черный лес. 6 серебряных слитков было достаточно, чтобы сделать волчий плащ и шкуры волчьей головы. Теперь я смогу спокойно исследовать биом без боязни умереть от холода. Я решил не таскать углевыжигательные печи и просто заправлял их древесиной прямо на месте старого аванпоста, а после отправился в горы. Здесь, как и в случае черного леса, находилась пещера, связанная с заданием Хильдир, но пока что я был сосредоточен на своей основной цели. Я начал обкапывать жилу серебряной рудой, потому что та буквально была в форме жилы, и если убрать из-под нее опору, то руда рано или поздно раскрошится. Во всяком случае, так было раньше.
Но пока она как-то не особо торопилась разламываться, я же понес домой то немногое, что добыл, потому что кирка уже сломалась. На болоте как раз появилась порция угля, а вот портал из этой полуразрушенной башни я решил убрать и перенести к руде впритык. Каждый раз бегать отсюда на гору было совсем неприятно, учитывая рельеф. По ходу работы мне частенько мешали, но почти всегда это были мелкие драконы, что отлетали от пары-тройки выстрелов. Вот и руда начала обсыпаться. Ну и тут процесс пошел по накатанной, так же как в Черном лесу и болотах. Здесь на замену надоевшим крейдворфам пришли волки, но были они куда опаснее, хорошо хоть нападали маленькими группками. Когда впервые залежи руды были добыты, с пикающей душкой я отправился дальше, и не прошел я и 20 метров, как что-то нашлось. Я был вне себя от счастья и сразу же принялся за дело. Мой игровой процесс в ближайшие часы выглядел примерно следующим образом. Долблю руду, отношу ее на горбу к точке выплавки, потом телепортируюсь через сеть порталов на болото, где забираю свежий уголь и заправляю печи, добытой в луках древесиной. Очень скоро здесь появилась вторая плавильная печь, и работа пошла вдвое быстрее. Было довольно удобно, что при беге по такой почти вертикальной поверхности герой к ней как будто бы примагничивался. Это позволяло бежать и не бояться умереть. Я не знаю, это частый случай или нет, напишите в комментариях, но метрах 20-30 от двух истощенных месторождений я нашел уже третье место с серебряной рудой. Это было чертовски приятно, я думаю, это последняя моя жила, и я смогу пойти на нового босса раньше, чем на 60-й день. Но оставалось все это переплавить. Последние кусочки руды были готовы к переплавке, а я присматривался к рецептам. Пока что я сделал себе только клык Драугра, луки серебра и ресурсов из болот, который каждым своим выстрелом наносит немного урона ядом. Делать серебряные доспехи я, если честно, не собирался, а вот серебряную булаву найти среди рецептов не удалось. Это было весьма печально, потому что после драки с массой костей булавы показались мне настолько эффективными, учитывая, что они станут большинство врагов, что менять их на что-либо другое мне не хотелось. Постепенно я таскал из корабля ресурсы для создания улучшенной кузницы, поставил и ведро, и наковальню. После рубки качественной древесины и добычи древней коры я сделал себе серебряный щит. Раз увеличить урон мне было нечем, то я должен был хотя бы увеличить защиту. При всем этом еще до начала боя с очередным боссом я понимал, что в этой драке не буду использовать ближний бой. Щит служил мне разве что для подстраховки, а вот на улучшение клыка Драугра я всецело рассчитывал. Подготовительный этап к бою продолжался в виде очередного захода с топором для рубки дерева. На этот раз это были обсидиановые стрелы. Сам обсидиан я добыл в одном из походов за серебром, раскидан тот был абсолютно везде и добывался очень быстро. Прочности лука хватало на 200 выстрелов, и стрел я сделал не намного больше. Думаю, этого мне хватит. Жаль, что семян лука я нашел только 3, и теперь еще суток 5-10 уйдет на то, чтобы запастись им в нормальном количестве для готовки нормальных блюд. Для драки с боссом же в этот раз я готовился не очень сильно, ведь у меня и так был козырь в рукаве. Я сделал колбаски, дающие много здоровья, поджарил еще волчьего мяса и приготовил немытую Мэри, дающую мне целых 50 единиц выносливости. В основном пока я придерживался питания, при котором 2 блюда из 3 у меня отвечали за увеличение здоровья, а 3 за выносливость. Хотелось бы получить ее еще больше, но здоровье по итогу для меня было таким же важным. Для призыва матери мне нужно было найти 3 драконьих яйца. 2 уже было отмечено на карте, а вот 3 мне пришлось поискать минут 5. С высокой точки я осмотрел окрестности, не увидев ни одной точки интереса, хоть как-то похожей на кладку яиц. Но вот, отбежав в сторону метров на 50, я встретил дракона. В целом это вполне частое явление в горах, но именно этот дракон по итогу как раз охранял гнездо. Пришлось закуситься с парой волков, но серебряный щит пробить они уже не могли. Я был невероятно счастлив, ведь все 3 яйца для призыва находились на этом же острове, что и камень призыва. Конечно, пришлось помучиться, взбираясь на почти вертикальные скалы, но в сравнении с плаваниями на другие острова это были сущие пустяки. Я принес 2 яйцо и 3. В ночное время суток меня настолько часто встречали волки, что я решил для себя сразу: сражение с матерью обязательно должно проходить днем. Сражаться с боссом при том, что мне будут мешать, это будет уже слишком. Тем более, что на таком рельефе меня чуть было не уделал звездочный волк. А если где-то за спиной будет летать огромный дракон, то это я не вывезу точно. Последнее яйцо я нес как раз после того, как настало утро. В округе сразу стало безопаснее, а до этого я уже проделал кое-какие действия, чтобы сделать бой еще проще. Это и был мой скрытый козырь. Рядом с призывалкой за тонким проходом под большим валуном я расположил портал, чтобы его случайно не разнесло атакой босса. Выложил все лишние вещи, забрал из сундука зелья лечения, что остались после боя с массой костей, и начал получать эффект бодрости. Было слегка волнительно, но кажется, я уже готов. Можно было вызывать 4-го босса на смертельный бой.
А вот и мое ноу-хау, стена. Личное ноу-хау и дань уважения одному из турниров по Вальхейму, что проходил на этом канале. У матери было 3 атаки, первую вы уже видели, и эта атака была самой проблемной, потому что создавала ледяные кристаллы, что мешали нормально перемещаться. Второй было морозное дыхание и третий обычные удары. Хотя я бы не сказал, что они были совсем уж обычными. Радиус таких атак порой меня ошеломлял. Урон был совершенно ничтожным, как для железной брони, так что я был целиком уверенным в своей победе. Переходить на ближний бой я не собирался, с этим отлично справлялась стена, принимая на себя все удары босса. В один из моментов матерь, видя такое неуважительное к себе отношение, просто приземлилась где-то в другом месте. Ну а мне так было еще лучше. Но лук постепенно снашивался, и я решил убежать домой, чтобы его починить. Я не помнил наверняка, быть может, такой наглый ход восстановит здоровье босса, но попробовать было нужно. Я починился, ну и раз я дома, то почему бы не согреться у костра? К счастью, все было нормально, босс не восстановился, в отличие от меня, и можно было смело продолжать бой. Без способности массы костей урон прилетал гораздо больше, так еще и в бой все-таки начали вмешиваться разные черти. Хорошо, что это были другие драконы, а не волки или, скажем, голем, тогда бы бой пришлось прерывать. Я понимал, что поступаю некрасиво, но когда один из падших, величественный босс-матерь, контрится ландшафтным дизайном, кто я такой, чтобы это игнорировать? Как вишенка на торте неуважения стал последний мой удар с помощью булавы. Я отдал дань уважения стене и вернулся домой. К 3 неудачникам добавился 4. У матери была своя особая способность, которая позволяла манипулировать ветром так, чтобы в плавании он всегда был попутным. Но зная, что будет ожидать меня впереди, я сомневаюсь, что сменю сопротивление физическому урону на что-либо еще. Из драконьих слез создавался стол ремесленника, без него мне не сделать мельницу и новую доменную печь. Так что придется таскать это с собой к моей новой временной базе. Как-то слишком много у меня было серебряных слитков, и я присматривался, куда бы мне их потратить. Новые доспехи я делать не хотел до сих пор, а выбор был не так уж и велик. Я улучшил клык Драугра до максимально возможного уровня, потратив целый стак руды. И это все. После этого началась стадия переноски слитков на корабль и разборки плавилин, ведь портал отсюда я тоже собирался забирать. Все это дело заняло чуть ли не целый игровой день, а в поиске следующего острова я решил пока не торопиться и вернуться к равнинам, где я уже бегал. Да, по площади они там довольно маленькие, но раз мне так повезло с последовательностью островов, быть может, стоит продолжить в том же духе. Я вышел на сушу, разобрался с комаром смерти и фулингов, после чего установил портал. Пришлось сразиться с порослью. Очень надоедливые и довольно опасные противники. Как и обычные слизняки, ядовитые, но эти еще и умеют плеваться смолой, что очень сильно тебя замедляет. Настолько, что можно от них даже не убежать, если сагрить на себя сразу несколько. Что я и сделал. На этом острове был ровно один маленький поселок фулингов, но для начала и этого мне должно хватить. Идеальное место для первого пробного боя, ведь к новым условиям нужно было еще адаптироваться. В целом, никаких трудностей с этим у меня не возникло, и ближе к вечеру я разграблял сундуки в деревне и собирал колосья зерновых. Больше этот остров для меня интереса не представлял, и я уплыл дальше, стараясь найти огромный остров, где могли быть сразу несколько поселений, и желательно и новый босс собственной персоной. Я решил продолжить свою траекторию плавания, правда, видимо, удача наконец-то закончилась. Мне попадались болота, черный лес капелькой равнин и даже туманные земли. Нужно было что-то делать, в моей голове родилась идея. После того, как я поговорил с Хильдир, то одна пещера с ее сундуком появилась на карте рядом с древним. Вторая, как я недавно видел, была на острове с матерью. Что если и сейчас мне нужно найти остров с той особой черной башней? Вдруг именно там и будет находиться Иглут? Я развернулся и поплыл в обратную сторону, но на пути мне попался настолько большой с первого взгляда остров, что проплыть мимо него было бы настоящим преступлением. Я раскинул верстак, поставил портал и начал обходить биом с левой стороны. Сначала нашел небольшое сооружение с сундуком и парой фулингов. Черт, где-то я это уже видел. Ничего интересного здесь не было, но в паре сотен метров дальше по курсу находилась деревня, уже более серьезных размеров, чем первая, и в глубине ее стоял не только шаман, но и берсерк.
Я начал выманивать мелких фулингов наружу и решил драться в ближнем бою. Как-никак первую 100-дневку я пробегал с луком целиком. Но из-за того, что на меня вышло несколько этих мелких, а копья одного из них пролетали насквозь своего товарища, я начал огребать. И в целом драка была довольно простой, но из-за того, что они намного превосходили меня числом, приходилось стараться держать в поле зрения буквально каждого из них, что было невозможно. Но ничего, о моих навыках выживальщика ходят легенды в узких кругах. Я с легкостью смогу прокрасться прямиком до места своей гибели. Я был настолько уверен в успехе, что даже не взял с собой никакого снаряжения. Равнины, готовьтесь, легендарный выживальщик вышел на тропу войны. Что это за отличное решение разработчиков – спавнить врагов и позволять им агриться на тебя до тех пор, пока ты вообще хоть что-то увидишь и сможешь управлять персонажем. Окей, во второй раз я взял небольшое подкрепление в виде булавы со щитом. Уходить от ударов было несложно, но вот попасть по комару после этого тут пришлось постараться. Надо было как-то извернуться и кувыркнуться немного раньше, но не настолько рано, как я понял. Так, пока счетчик смертей не превысил количество прожитых дней, надо было что-то думать. Я был в ярости, в то же время не знал, как выбраться из настолько дебильной ситуации. Нужно было подумать. Я прилег поспать, чтобы дождаться дня. В светлое время суток обычно меньше противников, да и спустя время комар может хотя бы немного отлететь от портала. Вместо простой брони я надел корневую, кажется, у нее было сопротивление колющим ударам. Ну и до перехода я использовал силу массы костей, что дала мне сопротивление к физическому урону. Это должно окончательно нивелировать смертельный урон от комариного укуса. Все? Что, все? Это все? Вот так? В попытке отбиться от фулингов я сражался медной булавой, и у меня даже получилось. Забрав все самое ценное, я решил отступить. Драки в ближнем бою мне нравились, но глядя на то, как эти зеленые черти используют перевес в количестве, я был готов использовать любые способы для борьбы. В предыдущие дни я был занят перемещением корабля поближе к деревне, переноской вещей и разбитием временного лагеря. Не знаю, будет ли тут Яглут или хотя бы Вигвизир, указывающий на его местоположение, но остров выглядел достаточно большим, чтобы здесь остановиться. Стол ремесленника я установил снаружи, потому что делать что-то именно на нем мне все равно было не нужно. А вот чтобы возвести доменную печь, эта хрень обязательно должна стоять рядом. Эта песня хороша, начинай сначала. Мне предстояло переплавлять черный металл. Уголь я по-прежнему выжигал на болоте, плюс там его скопилось столько с прошлого раза, что на 1-2 стака черного металла мне точно хватит. Было приятно, что хотя бы здесь, на равнинах, руду нужно не колупать киркой, а выбивать из противников. Так что пока печь работала, я потихоньку забирался вглубь биома, периодически возвращаясь обратно на базу. Я бы сказал, возвращаясь даже довольно часто, потому что в железной броне с железным оружием я не мог переть напролом. Я улучшил кузницу еще сильнее, но почему-то здесь не появились новые рецепты оружия из черного металла. Видимо, мне пока просто не хватало ресурсов. В ремесленных чертежах нашелся рецепт прялки, но, к удивлению, я обнаружил, что в сундуках нет железа. В трюме лежало полстака слитков, но этого оказалось слишком мало. Ну, хотя бы слиток на 10 гвоздей для прялки точно был. Над помещением я здесь решил не заморачиваться и просто построил деревянный навес, чего вроде бы хватило. Но ячмень и лен все еще росли. Из того немногого количества железа, что осталось, я выделил парочку слитков на постройку железной стойки для готовки. Готовить сложные блюда я не любил, а для жарки мяса быка-ящера деревянные стойки уже не подходили. К слову о готовке. Я не мог не заметить, что слитков у меня стало поменьше, а еда особо качественнее не становилась. Таскать за собой целый табор ввиду горы слитков и каждый раз заново пересобирать лагерь мне уже порядком поднадоело. Так что я был готов к тому, что скоро мне придется вернуться домой и обосноваться там уже серьезно. Передвигался по острову я достаточно медленно, постоянно натыкался на мобов, которых нежелательно оставлять здесь просто так. Вдруг мне придется убегать, а эти быка-ящеры атакуют меня со спины.
Новая деревня, что я нашел, была довольно маленькой, но стратегия у меня была одна – выманивать врагов оттуда маленькими группками и разбираться с ними за пределами деревни. Недалеко за ней увидел эту площадку с камнями, никаких сундуков или врагов здесь не было, и я начал догадываться, в чем же смысл этого места. Краем глаза я уже увидел свою награду и был очень приятно удивлен. Это был Вигвизир, камень, указывающий на местоположение призыва Иглута. Хрень, которую в прошлых прохождениях я искал много дней, в этот раз попалась мне на втором или третьем острове с равнинами, а сам босс находился довольно близко к стартовому острову, что казалось немного странным. Я всегда думал, что чем сильнее босс, тем дальше от центра карты он должен находиться. Несмотря на то, что я уже знал, где был босс, остров исследовать я продолжил. В этот раз деревня, что я нашел, была довольно больших размеров. Из-за густого тумана было трудно оценить, насколько там много врагов, но когда я начал выцеплять берсерков одиночными выстрелами, увидел, что их тут штуки 3. Приходилось быть довольно осторожным. До самой ночи я занимался зачисткой деревни, постепенно начинал слишком сильно рисковать и драться с толпами фулингов. Эти мелкие постоянно разбредались и пытались зайти за спину, к тому же довольно быстро передвигались. Каждая такая драка походила на танец смерти. Собирая лен и ячмень, я подумал, а зачем я вообще зачищаю деревни? Ради лишнего десятка льна, так он и так прорастает на собственной ферме. Но я совершенно забыл о тотемах, что были нужны для призыва Иглута. Правда, пока что с этим можно было не торопиться. Противостоять Иглуту нужно явно не в железной броне, а для этого мне нужны льняные нити. Как и раньше, собранный урожай я сразу целиком пересадил. Лен и уж тем более ячмень – это такие культуры, которых нужны не то что десятки, а целые сотни. Я высадил приблизительно по 40 единиц каждой культуры, и через время урожай удвоится. Правда, опять-таки, часть его я снова пущу на посадку. А что касалось оружия, я вспомнил о Ледоморе. Это был небольшой молот, что наносил урон холодом. Для его создания мне нужна была плоть мира. Этот ресурс продавался только у торговца в Черном лесу, но поскольку я, как очень предусмотрительный человек, не забежал домой по золото, то пришлось искать его прямо здесь. Гробницы, которые я давным-давно облазил, были для этого отличным местом, ведь тогда я собирал только ядра. Правда, мне не хватило золота, вырученного из продажи драгоценностей из одного склепа, так что пришлось зачистить еще одну гробницу, а после еще и пещеру тролля. По пути я собирал всю растительность, чтобы ингредиентов для рецептов было достаточно, а дома наконец-то засеял первый нормальный объем лука. Подумать только, семена я нашел еще во время первого посещения горы, и только сейчас посеял его достаточно, чтобы можно было лук нормально использовать. Еще для Ледомора нужно было серебро, но вот с чем, с серебром у меня все было нормально. За неимением альтернативы я потратил стак на создание молота, а после еще 1,5 стака на его улучшение. В бою с грейдворфами казалось, что он наносит меньше урона, чем железная булава, но замедлял противников он сильно. И на самом деле это как раз то, что нужно против мелких и быстрых фулингов. Во время посева льна я забросил часть урожая в прялку и, подняв первые нити, открыл целую кучу рецептов. Оружие, инструменты и доспехи из черного металла. Оружие я себе делать не собирался, ведь хотел остаться на дробящем, а чернометаллических булав в игре не было. А вот инструменты вроде кирки и топора с удовольствием. Плюс в обязательном порядке новые доспехи, а то я до сих пор хожу в броне с болот. Только для новой обитой брони тоже нужно было железо, и у меня, как вы понимаете, его уже почти не осталось. К величайшему счастью, этот остров был по соседству с теми болотами, где я дрался с массой костей. Там осталось несколько неразоренных склепов, плюс несколько, которые я даже не отмечал, ведь железа мне больше и не было нужно. Я переплыл узкое море буквально за считанные минуты, увидел старый добрый аванпост с парой печей и погнал, как в первый раз, добывать железо. Только если в первый раз я боялся драугров и был с ними предельно аккуратен, то сейчас наша встреча выглядела приблизительно так. Сара Коннор. Пошел нахуй отсюда! Я был сосредоточен на фарме руды так, что уже даже завидев мерзость, предпочел просто ее бросить. А когда закончил, узнал, что даже ее атаки можно парировать. И когда руды в закромах стало немного больше 3 стаков, вернулся обратно. Ожидаемо молот показал себя довольно хорошо. Хоть урон был и не слишком большим, но замедление фулингов работало мне на руку. Забрал печи из болот и разместил их на новой временной базе. После подкопил немного ресурсов и построил мельницу из камня, древесины и пары десятков железных гвоздей. Оказалось, ячменя у меня немного больше, чем я думал.
думал, так что можно было смело пускать его в переработку, чтобы в будущем получить муку. Пока руда плавилась, я вернулся домой, приготовил основу для ячменного вина и забросил ее бродить. Эта штука давала сопротивление к огню и должна пригодиться мне в битве с новым боссом. Наконец, черный металл я почти закончил плавить и мог позволить себе сделать новый топор. Рецепта кирки, к сожалению, здесь еще не было, но это значит лишь то, что для нее пока рановато. Топор был настолько хорош, что его с легкостью можно было использовать как основное оружие. А как только я насобирал достаточно железных слитков, то сделал себе комплект новой обитой брони. Уровень моей защиты возрос с 55 до 79 пунктов, и это при том, что я ее пока даже не улучшал. А для ее создания на самом деле нужно было больше ткани, чем железа. Впервые за всю игру я обратил внимание на то, что огонь не горел в недождливую погоду. Видимо, в равнинах потоки ветра порой были настолько сильными. Один, наверное, ни в какую не хотел дать мне нормально пожарить мясо. Сначала ветер, теперь дождь, пришлось укрепить мою стойку для готовки небольшой деревянной крышей. После этого меня ждал огромный остров для исследования. Теперь, по сути, самой главной целью был поиск тотемов для призыва босса. В первом поселении я нашел только один, а после него дела пошли вверх. Я забрал еще один в аванпосте неподалеку и уперся в черный лес. Конец острова, куда там равнины простирались далеко за этим лесом. Я подумал, может быть, сделать остановку, добыть глаз Грейдворфа для портала, чтобы не бежать домой за бодростью, а быстренько переместиться через портал. Но быстро передумал и правильно сделал. Через несколько минут я увидел какие-то каменные плиты, хотел обойти их со стороны, чтобы не натыкаться на смоляных слизней, и увидел, что с обратной стороны этой штуки еще одна деревня. Без бодрости драться было бы и слишком трудно, поэтому я обошелся малым. Поставил костер и немного отдохнул. Все-таки было что-то умиротворяющее в этом моменте. Как-то я перестарался, а теперь бы выбраться отсюда живым. Я окончательно привык к ледомору, и этот лагерь фулингов стал для меня самым богатым на добычу. Не считая ни деньги, ни руды, ни парочку грядок, здесь находилось сразу 3 тотема, и того у меня их стало 5. Видимо, один выпал из какого-то моба. Плюс дома еще лежало несколько, не помню сколько их нужно, но этого, думаю, должно хватить. А данный остров был действительно огромных размеров. Было бы очень круто, если бы Илгут был именно здесь. Выплавлялись теперь уже точно последние куски железной руды, ну а черный металл, он постоянно накапливался вновь. Собрав очередной урожай, я высеял обратно по 40-50 единиц каждой культуры, заправил прялку и мельницу, в принципе уже можно было выдвигаться к боссу, но был один рецепт, который я упустил. Печь для готовки, но в нее нужно помещать заготовки из теста, что делались на котле, а поскольку котел в моем доме был не улучшен, то и сделать их я, к сожалению, не мог. Видимо, перед сражением придется перенести все руды и верстаки на мою начальную базу, как я, впрочем, и планировал. Еще с 70-го дня я начал потихоньку переносить слитки, и это заняло всего-то половину игрового дня. Мне даже пришлось выложить всю еду в сундук, чтобы освободить пару лишних килограмм для переноски. Проверив все дважды, я выдвинулся в путь. Эх, я буду скучать по этому месту. На, серьезно, ты не верил. Ветер, как обычно, дул мне навстречу, и я решила, почему бы не поплыть вниз. За счет попутного ветра я буду плыть быстрее, да и, возможно, увижу что-то интересное на пути. Туманные земли, например, или что-то в этом роде. Я еще никогда так не ошибался. Плыть было довольно далеко, еще и кто-то щепенкой, насыпал. Из-за этого корабль понемногу убивался, и мне пришлось сделать остановку, нарубить дерево и установить верстак. Мне придется осторожно и не спеша проплыть по реке между черным лесом и равнинами. Я по привычке хотел перекусить, чтобы обновить показатели здоровья и выносливости, но забыл еду в лагерном сундуке. Забудьте про осторожность, нужно было торопиться. Если я врежусь еще в один камень, то удалю эту игру нахрен. Я плыл уже на полуразрушенном корабле против ветра и снова задал себе тот же вопрос: куда еще хуже? Теперь мне вообще не было видно, куда плыть.
К счастью, туман быстро спал, а я потихоньку начал узнавать окрестности. После всего, что случилось, мне больше не хотелось плавать куда бы то ни было незнакомыми маршрутами. Я провел в море целые сутки, если не больше. Это был кошмар, плавать, имея 25 хп, опасаясь каждый раз, что тебя ваншотнет комар смерти откуда-то со спины. Не знаю, смог ли я передать всю ту боль и страдания, но клянусь, для меня это воссоединение меня, корабля и родного дома было таким же долгожданным, как воссоединение Старков в последних сериях «Игры престолов», после того, как они весь сериал были порознь. Я все еще не отошел от плавания, как мне предстояло перевести всю добытую руду, благо что для этого у меня была тележка, куда было сгружено больше 10 стаков руды. Это было то еще мучение. Я поставил большой металлический сундук под слитки и начал было переносить их по одной стопке, а после подумал, а какого черта я парюсь. На собственном горбу тащить 3,5 тонны веса было куда проще. Я перестроил кузницу со всеми возможными на данном этапе улучшениями, сгорело еще и от того, что чертовому пеньку не хватало места, при том, что его, вообще-то хватало. Вернулся за едой в равнины и принялся улучшать котел. Здесь все выглядело вполне уютненько, не хватало только какой-то решетки на окно, и даже мясницкий столик стал как будто бы точно на свое место. Закончив все бытовые дела, я начал приготовление к драке с Иглутом. Еще немного или много плаваний против ветра, и я был у места его призыва. Первым делом я установил портал на берегу, а после осматривал окрестности. К сожалению, рядом была деревня фулингов, и придется ее зачистить. Если каким-то чудом они доберутся ко мне во время битвы с боссом Якрутом, то мне точно крышка. Хотя, смотрите, я и так легко нашел проблем на свою жопу. Фух, а ведь я еще даже не забрался внутрь поселения. После зачистки я отправился к алтарю призыва Заглота. Мне требовалось всего лишь 5 тотемов, а табличка рядом, увы, не дала мне никакой полезной информации. Портал я перенес в деревню и установил в одном из домов подальше от места сражения. А все для того, чтобы босс Яжмот не уничтожила его, случайно кинув туда адский горящий метеорит. Перед началом битвы я вернулся домой, приготовил колбаски, дающие много здоровья, сбросил все лишнее и подобрал приготовленные вчера продукты. 2 партии огнестойкого вина, хлеб для выносливости и пирог из быка-ящера, да волчатину на шпажках для здоровья. На всякий случай я вернулся на временный аванпост и забрал свою прошлую еду, чтобы обезопасить себя, если вдруг бой очень затянется. Вроде бы все было готово, осталось починиться и... Иглут, не пойми меня неправильно, я просто освобождаю место в желудке для более качественной пищи. Бить его я начал, как только Лысый вылез из-под земли. Вроде бы нанесенный урон был довольно великий. Босс Грейпфрут точно это почувствовал. Вот только само место драки было очень неудобным, и я постарался как можно быстрее его сменить. По мне тоже нехило прилетало, этот чертяка мстил мне за рвоту над его усыпальней. Что только не делал этот костяной, в придачу к смертельному лазеру он лупил по земле, поджигая все вокруг себя, и мое самое нелюбимое, вызывал метеоритный дождь. Спасибо, что он хоть мне курсы успешного успеха не продавал. Да, извините, я тут его нарочно неверно называю, но на самом деле, судя по этому бронежилету на нем, это босс-арут. Но шутки в сторону, драка в целом была несложной, но обставлено все было интересно и напряженно. Самой сутью драки с ним было то, что я в любом случае сам получал урон от горения. Без вина, что защищало от огня, драка с ним была бы просто невозможной, либо бесконечно длинной. И среди 3 его атак удобным шансом была только одна, когда тот поднимал руку, образуя сферу, и бил по площади. Во время дышания перегаром я просто пытался избежать непомерного урона.
А метеориты – это очень крутая штука. Дело в том, что я преспокойно могу крыться от них за этими большими камнями в виде пальцев. Но те постепенно повреждались, и если я вдруг умру, то следующий бой может проходить уже без этой защиты. А ночью сюда еще начали сбегаться фулинки. Вроде бы и мелочь, но не в момент, пока ты получаешь в задницу огненный заряд. Только соблюдая последовательность моих ходов и регулярные отступления ради лечения, мне удавалось постепенно ослаблять этот мешок с костями. Раз я даже вообще убежал оттуда, чтобы получить новый заряд бодрости. И через пару минут босс Глотнут был побежден. Сразу после боя случилось кое-что более страшное, чем босс-скелет – нападение стаи разъяренных волков. Против них в ближнем бою я вряд ли смог бы хоть как-то справиться, но ко мне пришла подмога. Впервые в жизни я был рад комару смерти. К сожалению, он пал в бою, но свою роль в этой эпопее он сыграл. Жертвенные обелиски пополнились еще одним трофеем. Сила Иглуда давала мне сопротивление к стихийному урону, и, зная, куда лежит мой путь дальше, я вряд ли буду этим пользоваться. Войдя в свой дом, я вспомнил о дикобразе. Это большая булава из железа и иголок комаров смерти. Я просто не мог удержаться, чтобы ее не сделать. Правда, улучшить это чудо я уже вряд ли смогу. Железа у меня осталось очень мало, и я бы предпочел его сохранить на всякий случай. Я взял ресурсы для нового портала, добыл немного дерева и дал этому чуду имя следующего босса – Королева. Ядра сутлинга у меня уже заканчивались, а тех нескольких, что могли быть в равнинном аванпосту, я забыл, и, глядя на карту, увидел гробницу рядом с островом Хильдир. Поскольку портал там уже стоял, то быстро переименовав один из уже имеющихся, через минуту я уже был там. На пеньках дикобраз показывал себя заметно лучше ледомора, хоть и общий урон на данный момент был примерно равным. Но ледомор выбрасывать я пока не стал. Неизвестно, как он покажет себя в новом биоме, ведь целиком я проходил Вальхейм только один раз, только с луком, и Королева на тот момент была моим последним боссом. Из двух гробниц мне удалось вынести 14 ядер, кажется, что этого уж точно должно хватить. Мой корабль стоял где-то возле места рождения Кунжута, или, по крайней мере, должен был стоять. Уж не знаю, кто именно это сделал, но корабль был разрушен. Хорошо, что здесь было не глубоко, и я спокойно собрал ресурсы обратно. Знаю, что туманные земли должны располагаться где-то ближе к краям этого шара. Вы что, на шаре живете, что ли? Я, как мне кажется, поступил наиболее логично. Сверху дальний север, снизу пепельные земли, значит, нужно переместиться в самую дальнюю точку, где я был, и искать туманки где-то ближе к краю этого диска. Вы живете на плоскости. Торричелли что-то там открыл, доказал. Да что лечили. Я переместился к месту призыва матери. Это была самая удаленная от центра планеты точка. Испытал дробящее оружие на големе. Его атаки были очень неприятными. Эта груда камней то атаковала сразу же после замаха, то затягивала с ним, вынуждая меня кувыркаться раньше времени. Урон ему прилетал очень хороший, но поскольку я за это прохождение встречал его только пару-тройку раз, то еще не привык к его ударам. Но, видимо, уже и не привыкну. Я построил корабль и увидел, что рядом уже есть часть разведанных туманных земель. Видимо, я о ней уже забыл. Так что двинул сразу же туда. Впервые увидел морского змея, решил причалить к берегу, чтобы он не атаковал корабль. Гарпуна, чтобы его удержать, у меня не было, так что я решил попробовать сразу же перейти на рукопашный бой. Вот это я понимаю, рыбалка. Его мясо очень тяжелое, но очень питательное, пока что отложу его в трюм. Как раз за тем плоским камнем, у которого я причалил, располагалось небольшое сооружение, в котором жили члены заброшенных кланов двергов. Хигуин сказал, что эти ребята будут терпеливо относиться к гостям, но их очень легко разозлить. Нужно ничего случайно не сломать, потому что в таких местах любые союзники на вес золота, иначе куда мне еще приводить двухзвездочных тварей? Я бегал по округе, пытаясь поставить верстак и портал хоть где-то. В небольшом радиусе возле здания установить их было нельзя из-за берега внутри, а вот дальше местность тут была настолько неудобная, что я едва нашел хотя бы маленький кусочек ровной поверхности. А вездесущий туман мешал настолько, что я не рискнул бежать вглубь этих проклятых земель. Я быстро вспомнил, что для борьбы с туманом нужно сделать особого светлячка, который будет летать следом. Но из чего он делался? По идее, из «Я есть Грута» должен был выпасть какой-то особый ресурс, и я его не забрал. Не без труда, но спустя десяток стаков камней я нашел разорванный дух. С его помощью, а также с помощью камнереза, позволяющим возводить каменные постройки, можно было поставить фонтан светлячков и, судя по описанию, ждать ночи, пока те появятся. Пока у меня было время, я пересадил лук, в этот раз довольно много лука, и вернулся в туманные земли, чтобы порыскать рядом с лагерем двергов. Только я пришел, послышались звуки сражения. Какой-то бедолага, видимо, что-то попутал и осмелился зайти на святую землю. От
Откуда-то взялись здоровые клещи, вокруг валялось много разных ресурсов, оставалось только догадываться, откуда это все повыпадало. Но я набрал очень много разных мелочей, начиная от панциря, что пойдет на новую броню, и заканчивая мягкой тканью и новым строительным материалом. Пока у меня было время, нужно было попытаться срубить новый вид древесины. Учитывая то, что оно росло прямо на каменном уступе, я чуть не свалился в океан, пытаясь сломать хотя бы одно бревно, а потом заглянул в гости к двергам. Этот оберег запрещал мне строить здесь что-либо, а в сундуке на втором этаже явно хранилось что-то очень ценное. Но сломать его значит навести на себя гнев этих мелких карапузов. Дома как раз начали появляться светлячки. Я дождался и нагреб их целый десяток, чтобы наверняка, но потребовался мне лишь один, плюс немного подшаманил кухню, добавив туда железную сушилку. Пришлось это дело пересобирать по кругу, потому что ею я загородил себе доступ к котлу, а вот так уже было идеально. Зарядом бодрости я вернулся исследовать биом, буквально сразу же наткнулся на новые грибы. Ты не ешь грибы, бля? Подозрительно просто завалил первого встречного зайца, а когда увидел, что здесь появился ворон, понял, что мне повезло. Я довольно быстро нашел окаменевший череп. Хоть меня и нельзя назвать хирургом, эту черепную коробку я вскрыл. Внутри остались какие-то мягкие ткани, очевидно, некогда бывшие мозгом. Они очень легко поддавались кирке, а вот сам окаменевший череп я вряд ли бы мог разломать чем-то, кроме инструмента из черного металла. Отсюда я вынес немного больше, чем стак тканей, и что-то мне подсказывает, что это чертовски мало. Последний раз я проходил Вальхейм очень давно, и все, что находится дальше болот, я помню довольно слабо. Рядом прорастал корень Игдрасиля, и буквально пару минут назад ворон подсказывал мне, что в нем все еще течет энергия. Немного отдалившись, как мне казалось, уже на край биома, я нашел ржавые останки огромных доспехов и меча, откуда выпадал медный и железный лом. Выбрасывать эти штуки я не стал, железа дома мне явно не хватало, да и скорее всего это добро пригодится мне и здесь. Я поскитался тут еще несколько минут, но, глядя на карту, понял, что от этого острова многого не возьмешь, и решил, что надо отсюда линять и искать более полноценные туманные земли. Вот только тот сундук на втором этаже не давал мне покоя. Вернувшись домой за зарядом бодрости, я решил, что нужно попытаться его сломать. Что-то эдакое придумывать я не стал, просто нажарил мясо и сделал игольчатых стрел. Занял более удобную возвышенность, надеясь, что сюда не залезут, и начал обстреливать их из лука. Двергов здесь было всего трое, это не сказать, чтобы много, но один из них был со звездой. Мне повезло, что его атаки сюда не доставали, иначе я был бы уже не жилец. Потеряв много стрел впустую из-за промахов, я таки завалил этих двоих. Третий сидел в самой башне, но и тут удача была на моей стороне, ведь прямо напротив окна был удобный выступ. Бедняга, видимо, умел кастовать только огненные фонтаны, что били вверх, так что ничего кроме крыши своей же хибары он не повредил. Я забрал отсюда столько всего, сколько смог. В сундуке лежал экстрактор в виде большой иглы, и в будущем с его помощью я буду выкачивать энергию из корней Игдрасиля. Мое плавание к следующему острову было максимально коротким, слава богу. Буквально напротив виднелись такие же туманные земли, и по крайней мере с первого взгляда, но это место выглядело куда более многообещающим. Я причалил там, где видел наиболее ровное и неухабистое место, пробежался по тропе и увидел вход в какие-то развалины. Краем глаза заметил лут, видимо здесь происходил какой-то замес. Эти пещеры оказались бывшим обиталищем двергов, но сейчас там поселились зловещие жильцы. Это место оказалось мне идеальным для постройки портала, в случае опасности я сбегу или в него, или же в сами развалины. За порогом внутри меня уже поджидали искатели. Искатель – один из кучи неприятнейших обитателей туманных земель. Как и все жуки, благодаря панцирю имеет устойчивость к физическому урону. Искатель быстро атакует и умеет летать, из-за чего представляет опасность буквально везде, кроме порога у этой чертовой гробницы. Вау, а это еще что? Я клянусь, вижу такое количество зайцев впервые. Раз уж жучара вытолкал меня наружу, я решил сразу же заняться фермерством. Как ячмень и лен росли только в равнинном биоме, так недавно найденные грибы могли прорастать только здесь. Надеюсь, местная фауна не будет их атаковать. Я вернулся обратно и продолжил зачистку. Хотя это сильно сказано, я старался хотя бы не умереть. Нашел черное ядро, открывавшее мне рецепт кузницы, и погнал дальше. Здесь было довольно много ответвлений и дверей, на первый взгляд выглядящих как обычные стены. В драках с жуками Ледомор показывал себя намного лучше, чем Дикобраз, а все из-за того, что часть физического урона они блокировали, но стихийный проходил без проблем. А вот звездочного искателя я уже колупал с помощью стрел, рисковать мне не хотелось. В одном из коридоров я нашел осколок разрушителя печатель, и судя по тому, что они складываются в стопки именно по 9 штук, то и для создания целой печати мне будет нужно именно столько. Сама же печать вскроет мне двери, ведущие к очередному боссу, если я смогу найти Вигвизир. Не особо торопясь, я продвигался вглубь этого заброшенного места, и кроме ядер и прочих мелких наград в последнем из помещений, меня ждали еще 2 осколка печати, что было совершенно неплохо.
Правда, с этой пещерой мне повезло, а вот искать следующее, подобное я не особо любил. Но заняться этим пришлось буквально сразу же. Встретив Гьяля, я с трудом убежал, чтобы отстреляться с маломальски выгодных позиций. В этой броне я был очень медленный для места вроде этого. Но вот драки с одиночными жуками, будь то обычный искатель или бронированный искатель солдат, в целом были несложными. Главное ловить тайминги атаки и наносить немного ударов, чтобы быть готовым парировать следующий удар. Мое исследование туманных земель только начиналось. И это был сущий кошмар. Во многих случаях мне приходилось отступать, и дрался я только если моих противников было не больше двоих. Я добыл немного мрамора, и за время моих побегушек успели вырасти грибы. Они сразу же были пересажены ради производственных масштабов. Из добытого мрамора и 2 сортов дерева я сделал ступку и пестик для улучшения котла. Они как раз идеально встали на стол возле бродильной бочки и открыли мне несколько новых рецептов. С помощью ветвей Игдрасиля и найденных ядер я сделал черную кузницу, открыв несколько рецептов. Но не слишком много, лишь пару рецептов оружия и никаких доспехов. Для них мне не хватало какого-то ключевого ресурса. Я понимал, что придется поплавать, но пробегав в туманках несколько игровых дней, не найдя больше ни одних руин с жуками, я задушился настолько, что мне хотелось немного отдохнуть. Поэтому я двинулся добывать цельную древесину и обустроить сооружение для порталов так, как я хотел изначально. После мне надо было найти хотя бы один дуб, чтобы обзавестись желудями. Первый я нашел довольно быстро, но не смог ничего из него получить. А вот еще один все-таки дал свои плоды, целых 9 штук. Правда, на это я потратил целый игровой день, но когда я покажу вам результат, вы, скорее всего, будете приятно удивлены. Должен сказать, что туманки меня немного задушили. Я понял, что для продвижения мне просто необходимо будет опять подаваться в плавание. Все дело в том, что найденная мною игла из сундука двергов – это лишь часть устройства для выкачивания энергии из массивного корня Игдрасиля. А вдобавок к этому мне нужен будет еще и черный металл. Немного железного и медного лома я решил добыть прямо здесь на всякий случай, а вот за черным металлом придется отправляться в равнины. Плыть домой было слишком далеко, а мой временный лагерь был прямо вот здесь, так что я погнал туда. Пока в печах плавились медь и железо, у меня было время заняться огородом, где все уже давно выросло, и поиском фуллингов, ведь черный металл выпадал именно из них. Только вечером из свежего железа я смог построить доменную печь, и спустя одну зачищенную деревню начал таки плавить черный металл. Хоть я и вернулся в старый биом, но здесь хотя бы дышалось свободно, а в туманках приходилось быть очень осторожными, в случае чего возвращаться назад. На переплавку и поиск металла у меня ушел 1 или 2 дня, и то, как видите, добыл я их не особо много, но вроде как больше для постройки станков мне и не было нужно. Проплыв широкое море, но уже в обратную сторону, я достал немного древесины. Это было просто, но чертов здешний рельеф злил меня сильнее всего остального. Это больше напоминало какую-то возню, а не драку. Из дерева, иглы и черного металла я сделал экстрактор живицы и всадил его прямо в этот большущий корень. Можно было ожидать первое поступление его волшебного сока. Дома я решил пересадить немного лука, чтобы наконец-то начать его использовать для блюд в нормальных объемах. Маленько улучшил черную кузницу, и исследование туманок продолжилось. Первым делом я занялся пересадкой грибов. Как я заметил, на них, конечно же, нападало местное жучье, но за все эти дни только 1 раз сюда залетал какой-то там гьяль, так что строить стены или укрытия я пока не собирался. А еще я собрал первую живицу, сок легендарного дерева, что открыл мне доступ к новым рецептам. Машину для Эйтра можно было построить безо всяких слитков, что есть очень хорошо, ведь ее можно будет пронести сквозь порталы. Но с ядрами не задача, у меня их осталось только 4. Я мог бы разобрать кузницу, но это было бы слишком. Из грибов, лука и морожки я сделал немного салата, дающего аж 80 единиц выносливости. Это было вдвойне приятно, ведь по сути каждый из этих ресурсов легко добываем. Морожка растет десятками кустов на равнинах, а лук и грибы можно выращивать по стаку 2 за раз. Такая выносливость позволит чувствовать себя более уверенно на столь неудобном рельефе. Забыл сказать, я сделал себе панцирное копье. Пока что в кузнице были доступны только немногие рецепты оружия, и поскольку для этой штуки у меня были все ресурсы, я не мог не сделать хотя бы какое-нибудь оружие уровня туманок. На деле же оно било немногим сильнее, чем ледомор, если даже не так же. Вот только ледомор замедлял противника, постепенно он начинал становиться моим любимчиком. Возле найденного жилища двергов я слышал звуки гьяля, очень жесткие звуки. Пришлось постараться, чтобы его найти, и да, я привел его прямиком к двергам, забежал на верхний этаж и всячески пытался спровоцировать его на атаку, чтобы разрушить сундук. У меня получилось, и на 87-й день я установил второй экстрактор на соседний корень. Очень удобно, что они располагались недалеко от портала. Спустя какое-то время мне наконец-то удалось найти вторую пещеру, с легкостью справившись с несколькими жуками, я вошел внутрь. Сразу же +1 осколок печати, ну и что сказать, свыкшись с атаками молота, я был прям хорош.
Еще 3 осколка были у меня в руках. Если все будет так же хорошо, то нужно найти лишь еще одну пещеру. Правда, о каком боссе может идти речь без новой экипировки? В обитой броне драки с несколькими жуками уже были смертельно опасными. В данном случае мне очень сильно помогла медовуха из последнего данжа. Более того, и возле моей небольшой базы тоже обитали искатели. Я побежал собирать ресурсы для создания очистителя Эйтра, попутно решил заменить пару деревянных сундуков на сундук из черного металла. Я бы заменил всю систему хранения, но мне не хотелось затягивать, да и черного металла было не так уж и много. К счастью, ресурсы для создания большой медовухи были, как по мне, даже более доступны, чем для средней и малой. Мед у меня был в бесконечных количествах, а вот эти сгустки и молочко я как раз добывал в туманках. На всякий случай я поставил медовуху бродить, это явно не будет лишним. А после, собрав ресурсы для очистителя, установил его на первый взгляд в не очень удобном месте, где-то между корней. Но это я сделал для того, чтобы эта хрень не разнесла мне те незначительные постройки, что здесь есть. Не расшибла поле с грибами и не сломала ступеньки в этот данж, а то вдруг мне придется бежать в него прятаться. Я заправил живицу в машину для переработки, а вторым ресурсом была мягкая ткань. При очистке сока Игдрасиля эта машина выбрасывала пучки энергии, что ломали бы все вокруг, но не сами корни. Подобрав частичку переработанного Эйтра, я получил кучу рецептов, в том числе еще одного верстака. Стала гальдров, но эта штука, насколько я помню, предназначается для магов. А мне переквалифицироваться в мага было уже некогда. Для этого нужно готовить блюда, дающие ману, создавать не очень прочные одежды и качать навык волшебных посохов с нуля, само собой. Тратить время на это и менять стиль игры было бы слишком. Я не верю, что я это говорю, но за время этого прохождения я по-настоящему полюбил дробящее оружие. Пока живица перерабатывалась, у найденного раньше черепа добыл еще тканей, большая часть из них находилась в земле, так что это дело заняло немного больше времени. Надеясь защититься с помощью двергов у разрушенного лагеря, я понял, что их здесь уже нет, и драться со звездочным искателем пришлось в одиночку. Как же хорошо, что он тоже был один. А дальше я двинул в противоположную сторону туманных земель, ведь она была не так сильно разведана. Чем дальше забирался, тем стремнее мне становилось, но вот такие заставы с союзниками, по несчастью, становились для меня некими контрольными точками, куда в любой момент можно будет убежать. Чем-то подобным стал и Черный лес. После туманных земель это место казалось мне невероятно красивым и безопасным, Играть не опасаясь, что тебе надерут жопу, это бесценно. Мои скитания продолжались не очень удачно. В заброшенной башне оказался звездочный искатель. Я думал, что в самой постройке будет спуск в данжи, хотел там спрятаться, но его там не оказалось, так что... Он запер нас с детьми в квартире, забрал мой паспорт. Вы 10 дней сидели заперты с детьми в квартире? Да. Я позвонила знакомому доктору. А как доктор дверь открыл? Вот со стороны квартиры-то открывается просто там не ключом. В очередных скитаниях я увидел маленького союзника и решил, что где-то недалеко может быть база двергов, чтобы укрыться и восстановить силы. Но даже лучше, рядом был еще один данж. Ну, по-моему, это конец, можно забыть об этой шахте. На самом деле я просто лег спать, чтобы разбираться с этим дерьмом на следующий день. И вы не поверите, это сработало. Двухзвездочный искатель был в другой комнате, и я мог перегруппироваться и продолжить исследование. Но, правда, в этом данже я нашел только один осколок печати. Наконец-то у меня были ресурсы для создания панцирной брони. Правда, сюда были нужны железные слитки, коих у меня осталось 15 штук. Хотя бы на создание шлема их не потребовалось. Надев новые доспехи, я увеличил свои показатели брони с 91 единицы аж до 97. Это было как-то несерьезно. К счастью, на улучшение дефицитные слитки больше не требовались, и вот уже 103 единицы брони звучит получше. В новой броне я по-прежнему не чувствовал себя прям уверенно, но принимать удары лицом стало чуточку проще. Я долго рыскал в поисках данжа и таки нашел один, правда в этот раз он был в виде вот такого заброшенного здания. Здесь у меня возникали некоторые трудности. Вот эти 3 искателя солдата закрывали доступ наверх, и попытавшись рискнуть, я оттуда едва ушел живым. Затыкав их стрелами, я продолжил здесь шариться, и плюс 3 осколка появились в моем инвентаре.
Я был рад и думал, что буду драться с королевой с этим самым Ледомором, ведь он довольно хорошо себя показал. Но за все это время мне так и не попадался Вигвизир, указывающий на ее местоположение, а это уже было проблемой. Этот остров меня окончательно задушил, и было принято решение отсюда слинять, забрав с собой экстракторы и очиститель. Хотелось бы оплыть остров по внешней стороне, чтобы увидеть, насколько много или мало территорий я не исследовал, хотя возвращаться мне и не хотелось. Я бы отдал все за то, чтобы найти как можно ближе еще один такой же биом. Сделав небольшую дугу, я и правда увидел еще один остров. Трудно было сказать, большой он или нет, но уходил он вроде бы довольно далеко. Пока искал место для высадки, приплыл к черному лесу, и чтобы больше не плавать, решил заходить в туманные земли прямо отсюда. Само собой, сперва получив бодрость и прихватив с собой портал на всякий случай. В этот раз я решил передвигаться по равнинным землям, и там, где мне это удавалось, я ставил метки без названий, как будто прокладывая тропу из хлебных крошек. Надежда была на то, что данжи и прочие точки интереса будут спавниться именно рядом с такими ровными участками биома, ну и на то, чтобы в случае чего быстро дать по пяткам и слинять. Но, видимо, такая тактика не работала. Я очень долго бегал, находил много аванпостов двергов и лишь один данж. Уж его я старался исследовать очень тщательно, но Вигвизира не было и здесь. Не передать словами, сколько я бегал, и рядом с очередным лагерем, увидев свечение, я двинулся на свет. Это здание было куда больших размеров, и, наконец-то, я нашел запечатанный вход к королеве. С шеи будто свалился многотонный груз, и я понимал, что дело осталось за малым. Круто, что я нашел логово королевы, хотя лучше было бы найти Вигвизир, дней так 15 назад, если не все 20, блин. Но теперь можно было выдыхать и готовиться к неравному сражению. Я сделал себе немного панцирных стрел, насколько мне хватило перья. Начал готовить еду, соотношению 2 к 1 я не стал изменять. Мясными блюдами было сырое ассорти из мяса и гуляш из зайчатины. Их оба нужно было запекать в печи, для чего я вернулся в Туманки, а блюдом на выносливость остается салат. Наконец-то я додумался поменять свой щит серебряного на панцирный, и еще я завел кабанчика. День Икс настал. Благодаря тому, что я так долго возился с поиском королевы, успел наготовить себе 2 стака целебных медовух. Я был готов. Волнение вызывал лишь Ледомор, ведь этот молот был не из этого тира, но пути назад уже не было. Попервых, мой урон казался мне совершенно мизерным, но глядя на то, что атаки босса ранят меня не очень сильно, меня попустило. Кроме обычных физических атак, королева могла обливать жуками и вызывать жуков. Но этот бой по сложности казался мне даже легче, чем сражение с Иглутом. Тут к нам хотя бы не забегали фуринги, а когда становилось жарко, я всегда мог просто выйти. И тем не менее легко было ровно до того момента, когда у меня закончилась сила массы костей. Без дополнительного сопротивления урону прилетать по мне стало очень сильно. Приходилось быть довольно осторожным. Когда пассивка бодрости закончилась, я, как ни в чем не бывало, пошел домой. Ляща бы в дотку. Интересно, а можно ли прокатить быка-ящера на корабле? А зачем вообще нужны дырки в бубликах? Бой шел стабильно, хоть и немного затянуто. Оставалось совсем немного, и я уже чувствовал вкус победы, как вдруг... У меня вырубилось электричество. Я надеялся, что здоровье босса останется на той же самой отметке. И так и оказалось. Мне было достаточно просто не торопиться и драться осторожно. Ну окей, или просто сделать паузу. Как бы то ни было, я это сделал. Я победил королеву. Из ее останков мне удалось забрать несколько чешуек из ее панциря и сам трофей, огромную головищу. Из чешуи я сделал пресс для стола ремесленника и 30 спрессованных керамических пластин. Они пригодятся для нового защищенного от огня корабля. А все потому, что дальше меня будут ожидать пепельные земли.
Сила королевы ускоряла добычу руды и давала ускоренную регенерацию маны, что было мне бесполезно, поскольку я был воином ближнего боя. К ночи у меня появился уже домашний кабан, и пора бы уже построить новый корабль. Строить его нужно было на месте старого, чтобы перенести из трюма все добытые ресурсы, и бежать туда пришлось аж от логова королевы. Но благодаря тому, что я отмечал путь на карте, это не заняло так много времени. А вот что заняло, так это разрушение древних доспехов и моста, что стоял неподалеку от корабля. Я решил, что раз уж сейчас у меня есть возможность немного запастись медью и железом без лишнего мореходства, то нужно это сделать. И вся эта мелкая возня в итоге растянулась где-то на 2 с лишним игровых дня. А вот и новый дракар. Невероятно здоровенная хрень, чувство, будто бы сюда и правда можно быкоящера затолкать. Я надеюсь, эта крошка очень прочная, потому что там, куда мы направляемся, будет очень жарко. Так, ну вроде бы все еще чего-то не хватает. Вот, теперь здесь все по канону. Но давайте не будем тянуть, и я вкратце перескажу вам все то интересное, что случилось со мной в море. Я вот сижу 2-ю минуту, смеюсь с такой глупой штуки. Какой-то гений решил установить точку крепежа каната прямо за игроком, и теперь тот проходит его насквозь. Ой, причем посмотрите, с противоположной стороны канат закреплен в другом месте, и если бы этот был просто отзеркален, то уже, возможно, бы не упирался в модельку игрока. Но нет, кто-то решил, что так будет лучше. Интересно, что же это был за человек? Я хорош! Я хорош! Плыл я довольно долго, около 2 игровых дней, и пепельные земли встретили меня сотнями торчащих скал. Я даже не успел заплыть в них, как на хвост сел новый вид противника. Поскольку в пепловых землях я считаю впервые, то биография существ будет состоять только из моих первичных наблюдений. Либо ее не будет вообще. Касти-пасть. Ретекстур змея с возможностью пускать фаерболы, что взята в Гьяле. Я не знаю, повезло мне или нет, но эта тварь выбрала своей мишенью не меня, а мой дракар. Я в спешке выбрался на ближайшую скалу, чтобы установить здесь верстак и быстро починиться. А вот и я! Стервулканник, надоедливый мудила с не особо большим уроном и низким запасом здоровья. Пока этот червячок колупал мой морской танк, я преспокойно завалил его с помощью стрел. Правда, спасибо случаю, что мне их хотя бы хватило, потому что в инвентаре стрел лежало на самом деле не особо и много. После такого теплого приема я решил поставить тут портал и смотаться домой, чтобы наделать себе стрел. Ресурсы были только на самые слабые, а в море я старался плыть именно в центр карты. Мне почему-то казалось логичным, что именно по центру должен быть большой остров. За оставшуюся дорогу, кроме 2 птиц-переростков, на меня даже никто не напал. Но после схождения на бренную землю дул сильный ветер, мне ничего не было видно, а со всех сторон перли мобы. В целом их, кажется, не было особо много, но они регулярно откуда-то появлялись. Когда я словил 2 удара подряд, то убежал на первый попавшийся камень, по пути роняя кал, и даже здесь мне не было покоя из-за стрел. Я решил сбегать и укрыться в полуразрушенном здании, но было настолько темно, что разглядеть лестницы или что-то вроде этого у меня не получалось. Лишь каким-то чудом я смог нащупать ступени и через миг уже был дома. Делать было нечего, нужно возвращаться. Я даже лег спать, чтобы исследовать остров днем, с надеждой, что мобов там будет меньше. Оказалось, что предыдущей ночью метрах 20 от меня был чертов спавнер. Ну теперь понятно, откуда эти черти лезли. Должен сказать, что ледомор, к удивлению, был неплох даже здесь. Какая удача, что скелеты не любят дробящий урон. Но даже без спавнера врагов было много, и большую часть времени я просто отбивался. Впервые заметил, что эти слизни взрываются сами по себе, а значит, на них можно даже не тратить стрелы. Новых видов ресурсов здесь было настолько много, что я очень сильно нуждался в каком-нибудь рюкзаке. Приходилось относить вещи через портал домой, но это трудно сделать, когда твой альцгеймер прогрессирует настолько, что ты забыл, где твой подъезд. Для лута из пепелок был создан отдельный сундук больших размеров, а я, прихватив древесины, вернулся в пепловый яд, чтобы заколотить дыры в этом сарае. С виду кажется, будто это какая-то общага была. Я немного переживал, думая, что дерево здесь будет гореть после постройки, но вроде бы все выглядело целым. Продвигаться в исследовании острова получалось довольно медленно из-за всех этих бомжей. Я нашел какую-то пещеру с чьими-то останками и вернулся туда только спустя время. Из останков выпадали простые кости, а в пещере, в этой зловонной дыре, кажется, никого и не было. Тут нашлась парочка ядер, и новый рецепт портала заставил мое сердце ликовать. Вот через эти порталы уже можно будет телепортировать все что угодно. В остальном кости, какие-то уламки непонятной вазы, гнилое мясо, дающее только минус к здоровью и...
Скатился Моргенштерн, конечно. А еще здесь находился Вигвизир, но он явно указывал не на босса. Отметка на карте была в виде вопроса, и было довольно интересно, что же там находится. В принципе, я постепенно привык к нахождению в этой враждебной среде. Врагов уже было не настолько и много, но углубляться в изучение острова мне не давала, нет, не сложность, изобилие ресурсов. Стоило пробежать полсотни метров, как инвентарь забивался всяким вроде как и полезным хламом. Приходилось бегать домой и все это дело выкладывать. Вдруг я увидел что-то интересное, торчащее из лавы. Тут съемка видео запрещена, блядь. Этот тип очень быстро появился здесь, и поскольку я видел его впервые, то было страшно нападать, не зная, с какой силой он может ответить. По итогу же, я бы сказал, что этот пес был не опаснее одиночного искателя в туманках. Здоровье у него было побольше, но и атака немного проседала. Я набрал столько разного хлама, кости, черепа, нашел серу, какие-то органы и целую прорву всякой всячины. В то же время новых рецептов вроде как видно и не было, но стоило поднять шкуру пеплозавра, как... Все-таки кое-что интересное тут появилось. Штука, торчавшая из лавы, оказалась залежей руды. Казалось, будто я могу достать ее прямо отсюда. Выжить после такого мне удалось лишь чудом, вовремя использовав зелье лечения. Майнкрафт, сука, это моя жизнь, блядь! Майнкрафт! Я маленько устал бегать каждый раз от дома к порталам, поэтому решил перенести портал ближе к дому. Места тут, конечно, уже не было, но, скажем так, я нашел компромисс. Постепенно я начал привыкать к этому месту, я бы даже сказал, что гораздо быстрее, чем я думал. Защиты панцирной брони в принципе мне даже хватало, хотя в массовых потасовках, конечно, приходилось действовать медленно и осторожно, но после того, как я начал использовать медовухи, жить стало гораздо легче. Неподалеку отсюда еще и был перевал с двергами, видимо, туманки настолько душные, что и они с них свалили. Рядом с их лагерем росла морожка, то есть рахис, какая-то новая еда. К сожалению, в этот раз в их лагере не было уникальных хранилищ или чего-то в этом роде, так что я просто побежал дальше. Откуда-то появился ворон, я уж было подумал, что это здание сыграет какую-то роль, но он просто прилетел потрепаться, а на этой вышке ничего не было. Слезая обратно, я старался быть максимально осторожным. Знаете, оказалось, что новые рецепты все же появились, только искать надо было верстака. Снаряды для катапульт, какие-то дымовухи и базальтовая бомба, что затвердевала при высоких температурах. Знаете, это маленько наводило на мысли. Ресурсов для одного крафта у меня хватало, так что с 5 штуками этой хрени я полный энтузиазма вернулся в пепельные земли. Но с того момента, где я последний раз видел руду, она пропала. Я бегал по округе, пока не нашел вот эту красотку, и стояла она не в лавовом озере. Глупые разработчики не смогли нормально прописать спавн. От лакомого куска руды меня отвлекали враги, но они не стали сильной помехой. Скелеты, тікайте з городу, вам пизда. Что-то как-то, кажется, это должно работать не так. Я был растерян, но отыскав еще одну такую штуку, стало понятно, что это не руда вовсе. Но как тогда выглядит сама руда? Я знал, что она должна быть где-то посреди лавы, но так ее не встречал. Продвигаясь вглубь острова, я вышел на какое-то плато, деревья тут не росли, а лавы было очень много. Я чувствовал, что руда уже близко, но, видимо, чуйка меня подвела, зато здесь я увидел это зловещее зеленое свечение. Меток ставить я не стал, оно так бросалось в глаза, что найти его второй раз не составит труда. Это был замок, в который мне очень сильно хотелось залезть, даже имея текущее снаряжение. Но потом я увидел огромный сталактит, какой обычно чаще встречается в привокзальных туалетах. Эта штука была посреди озера лавы, достаточно сильно выделялась на фоне всего остального, так что это точно был огнеметалл. Но сработают ли эти бомбы так, как я думаю? Да, круто, эта механика была очень интересной. Я начал долбить руду, попутно поглядывая за спину, и увидел, как те платформы скрылись в лаве. Вот это я молодец. Оставив с собой только одну такую бомбу, я по сути был в ловушке. Но больная голова придумала больной план. Можно в туалет? Ты же уже обосранный, нахуй
туалет. Это было сильно. Я отсиделся у костра двергов, чтобы отдохнуть, нашел еще одну зловонную дыру с парой ядер, теперь у меня их 4, и наконец-то можно будет проверить, как работают новые порталы. Морген в этот раз был немного поактивнее, но я не думал, что это скажу, даже в пепелках драться и выживать было сравнительно просто, хотя до сих пор помню то, как я пробовал выживать здесь в бете. Мои приключения немного перебило вонь с болота, но это были простые слизни. Вместе с собранным в пепелках виноградом мне досталось пара семян, и на всякий случай я поставил стену рядом, чтобы посаженной лозе было за что цепляться. Новые порталы были огромного размера, я не знаю, так можно или нет, но было бы круто, если бы сквозь них можно было проносить не только руду, но и животных. Их установка была, конечно, душноватой, приходилось таскать камнерез сначала в одно место, а потом в другое, и если бы я не запасся железом, уходя из туманок, то даже не знаю, насколько сильно бы сейчас горела моя жопа. Выглядело просто потрясно. Я забрал руду, подготовил место под доменную печь, и вот они, первые слитки. Клянусь, если бы я играл в VR, то мои руки дрожали бы, это было очень волнительно. Если туманки меня чуть не задушили окончательно, то огнеметаллическую руду я еще в руках не держал никогда. Из рецептов открылось лишь улучшение для черной кузницы, но можно было не сомневаться, что с него все и начнется. Доспехи нескольких видов, двуручные топоры, новый арбалет, седло для пеплозавра, значит их можно будет приручать, и глядя на то, что те лавовые бомбы делаются из их органов, то приручать их нужно будет 100%. Правда, я уверен, что этот процесс точно не будет быстрым. Вернувшись в 10-й мир с утреца пораньше на следующий день, я, видимо, слишком расслабился. Забудьте, что я говорила, пепельные земли не были простыми, то была лишь череда совпадений, но к этому я еще вернусь. Поскольку добыча руды предполагала изничтожение пеплозавров, то я решил не тянуть и сразу же приручить одного из них. Выкопал небольшую ямку, застроил ее стенами и меня перебило нападение армии мертвых. И честно говоря, я не был к такому готов, решил просто слинять в ближайшей пещере. Все потому, что к ним присоединился еще и Морген. Не сказать, что он был очень опасным противником, но... Да, что-то я явно делаю не так, надо бы немного сбавить обороты. Последний заход я, кстати, нашел не просто кости, а части скелета пеплозавра, правда, кажется, что в рецептах они не использовались. Под утро ивент с нападением завершился, я закончил свою ловушку для пеплозавра, повезло, что его не пришлось долго искать. Все сработало как часы. Правда, тот чуть не выбрался пару раз, но в ближайшие пару дней я просто сидел с ним рядом и наблюдал, как тот постепенно приручается. Занятие не из веселых, но что было приятно, пока я тихонько сидел на месте, за все это время на меня никто не напал. Скоро вы узнаете, почему я начал именно с приручения этого зверька. Для моей цели нужно было завалить еще одного Моргена, и так уж сложилось, что за его плечами была целая, эскадрилья сушеной таранки. Меня спас лишь платформинг и то, что пока я сидел и отбивался от части мобов на скале, остальные решили просто отсюда слинять, а сам Морген маленько застрял в текстурах. А потом я увидел нового моба. Валькирия, какая-то летающая хрень. Поправка, какая-то огромная и страшная летающая хрень. Словив пару ударов, я убежал от нее в пещеру, и тут мне не было покоя, но 1 на 1 с Моргеном это не так уж и страшно. И все же здесь было куда сложнее, чем я думал изначально. Пробраться куда-то далеко от своей базы не получалось, врагов становилось слишком много, и единственным вариантом была добыча руды и создание новой снаряги. Для этого мне и потребовался пеплосвин. Ресурсов для седла мне хватало, и совсем скоро мой уже одомашненный Пеплыч был готов для путешествия. Спросите, почему я все это время не добывал руду, а приручал дикое животное? А вот зачем. Этот засранец мог передвигаться по лаве. Все, ну теперь этот биом будет в моих руках. Я, что было силы, подул к руде, но по пути на нас напали. Думал, что мой Пеплыч разберется с костяными мешками в 2 счета, но... После этого я резко захотел дропнуть игру. Такое чувство, будто после приручения он стал слабее, чем его дикая версия. Вот тут-то я и задушился, потому что в своей голове был уверен, что с Пеплычем смогу быстро перемещаться по локации, а по итогу несколько игровых дней ушли коту под хвост. За своего Пеплыча я был готов мстить столько, сколько потребуется. Накопленных ресурсов хватило, чтобы сделать 3 десятка бомб, дающих возможность перемещаться по лаве, и я приступил к добыче огнеметаллической руды.
А в сотни метров увидел еще одно месторождение, расположенное настолько удачно, что мне не нужно было тратить бомбы, чтобы туда попасть. Спустя некоторое время я нашел вот эти непонятные штуковины, но по итогу это оказалась обычная сера, а вот сама добыча руды была не такой и простой. После определенного момента месторождение начинало вибрировать и медленно тонуть. Процесс хоть и был медленным, но убрался я оттуда сразу же, чтобы не рисковать здоровьем. Первым делом я обжился огнеметаллической булавой. Выглядела она, конечно, не особо зрелищно, но была заметно больше, а значит, вполне возможно, что и радиус атаки у нее будет таким же. Параллельно я не переставал готовить медовухи, расходились они очень быстро. Мобы спавнились регулярно и постоянно лезли со всех щелей. Переместив железо из своего корабля домой, можно было сделать мусоросжигатель. Теперь в него можно скидывать весь лишний хлам, что остается после набегов, и перерабатывать его в уголь. А еще новый пепельный плащ. Мало того, что он снижал затраты выносливости в сражениях, так в отличие от остальных имел целых 12 единиц защиты. Я старался исследовать пепельные земли в светлое время суток, но даже в таком случае мне попадались звездочные версии врагов. И в такие моменты и без того потная прогулка превращалась в небольшое испытание, значимой частью в котором стали валькирии. Очень неприятные создания, весьма живучие и с очень неудобными паттернами атак. А учитывая, что я был воином ближнего боя, это был вообще сущий ад. Спасибо этому маленькому гению, что помог мне с ней разобраться. Нет, куда ты? Ты же сгоришь. Видимо, этот парень качал мне интеллект. Позже я решил отправиться на источник зеленого свечения, но даже эта прогулка оказалась очень сложной, потому что я сражался с летающей валькирией в ближнем бою. Приходилось прыгать, кувыркаться и как только не изворачиваться, чтобы в конце концов ее победить. Хорошо, что в бой никто не вмешался, иначе было бы очень плохо. Источником света оказалась обугленная крепость, откуда по мне велся огонь из баллист, а сами стены не поддавались ни под какой урон, будь то булава, кирка или что-либо еще. Даже ворота в нее были неприступными для простого снаряжения, а попытка забраться внутрь через паркур закончилась неудачей. Но стоило открыть рецепты крафта и увидеть здесь таран, к этому моменту я успел наплавить больше 2 стаков огнеметалла, и его хватало, чтобы сделать себе новую броню. Это выглядело действительно очень круто, и в очередной раз моя броня немного возросла. Я прихватил с собой пару ядер, слитков и древесины, чтобы в этот раз мой поход на крепость не закончился у ее стен. А еще взял мясное блюдо, что сделал недавно. Новые доспехи не стали панацеей, урон по-прежнему прилетал довольно неплохой, но все-таки стало немного легче. Правда, в этот раз я случайно пошел другим путем, но надеюсь, что тарану все равно это деревянные ворота или каменная стена. Оказалось, что таран нужно было заправлять, но как же это было кайфово. Пришлось немножко задержаться, чтобы проломать достаточно большой проход, но не прошло и минуты, как... Сколько? Да, вы видели, сколько их там. Не знаю, как я буду это вывозить, но спасибо, что хотя бы в этот раз мне не встречались толпы врагов еще на полпути. Их здесь было просто немерено. Я отступил и пытался выманивать их по одному. Через десяток поверженных врагов я начал подозревать, что внутри есть спавнеры, ибо эти черти лезли оттуда бесконечно. На деле так и оказалось, и пока я их ломал, меня самого чуть не сломали взрывные атаки здешнего колдуна. Пришлось опять оттягивать их силы от крепости и в конце концов со второго захода ее зачистить. Баллисты, установленные на стенах, хотя бы не могли стрелять внутрь. Кажись. Но я все равно решил их разломать на случай, если оттуда выпадет что-то интересное. К удивлению, так и оказалось, тут были шестеренки, позволяющие сделать уже не таран, а настоящую катапульту. Тараном были уничтожены вторые внутренние ворота, и здесь кроме целого стака руды были запечатаны осколки колокола, который, как я подозреваю, будет нужен для призыва последнего босса. Не верится, но, видимо, я таки начал продвигаться, и совсем скоро последний босс будет убит.
Благодаря красному кристаллу из крепости я смог улучшить кузницу на 1 уровень и, соответственно, прокачать оружие и броню, хотя на все снаряжение руды, конечно, не хватило. В этот раз я забрал с собой большой портал, чтобы не бегать сотни метров туда и обратно каждый раз, когда захочу вернуться домой. Несмотря на то, что было очень темно, драться стало проще. Мне было видно сразу 2 крепости, что значит, не придется много бегать и нового босса я увижу скорее. Мне невероятно сильно мешали, опять каждую минуту сюда кто-то подваливал и мешал мне нормально подготовиться к штурму. Чтобы установить тут портал, пришлось взять с собой верстак и камнерез. Только с ними, наконец-то, я был готов. Попытки расстрелять баллисты из лука закончились неудачей, по-видимому, они были неуязвимы для обычных стрел. А вместо тарана в этот раз я решил попробовать построить катапульту. Снаряды для нее делались на верстаке, и слава богу, что серокамня рядом валялось несколько стаков. Взаимодействие с катапультой было весьма интересным, сначала установка в нужной позиции, после ее нужно было закрепить и... Я довольно долго с ней игрался, пытался сначала разрушить баллисту, а после уже стены, но снаряды частенько залетали внутрь крепости. Стенам же будто бы было совершенно безразлично, что в нее прилетают маленькие снаряды. Так что старый добрый таран, драка с толпами врагов и очередная смерть. В этой крепости я уже нашел Вигвизир и узнал местоположение босса, залутал еще 3 осколка колокола, стак руды и камень уже синего цвета. И вот осталась последняя крепость. Казалось бы, с полученным опытом ее штурм должен быть легче, или по крайней мере таким же, как предыдущие. Но на деле это был сущий кошмар. Из замка выбежала целая толпа врагов, от которых я решил скрыться в крепости. На самом деле, пока вся толпа роилась снаружи, у меня был маленький шанс уничтожить спавнеры. Правда, я был на грани, и по итогу спавнер добил не я, а сама нежить. Я же убежал через портал, чтобы перевести дыхание, и надеялся, что эти черти разогрятся и вернутся обратно. А сам пока что приготовил еды, нарубил древесины на всякий случай, но орда никуда не делась. Я постарался оттянуть их подальше от портала, но в итоге сагрил на себя еще и падшую Валькирию, самого нелюбимого моба, с которым даже в бою сам на сам я испытывал трудности. И теперь у моего каменного портала тусовалась не просто орда, к ней добавились Валькирия и чертов Морген. Я должен был попытаться их одолеть. Похоже, я заруинил свое прохождение, но делать что-то было нужно, хоть ситуация и казалась безысходной. Сделав немного обгорелых стрел, я вернулся в пепельные земли через другой портал, чтобы осторожно и, самое главное, не спеша, зайти орде в спину и, вытаскивая единичных противников, постепенно разрядить их ряды. Вышло у меня так себе. Но похоже, что огненные атаки Валькирии наносили урон дружественным мобам, и Морген постепенно терял здоровье. Я же все это время мог только истерично бегать и уворачиваться от атак. Главное пережить Моргена, а с птицей я уже как-то разберусь. Извините, я сказал Моргена, 2 Моргенов. На фоне случившегося зачистка крепости была проще простого. Остался лишь один спавнер, а без него отряды нежити пополняться больше не будут. Отдельной сложностью был чернокнижник. Эти типы вроде и не очень опасны, но не в большом отряде. В этой крепости было сразу 2 сундука, один с камнями, а другой с рудой. По сути, для призыва босса у меня были все осколки, но я был совершенно не готов, во всяком случае мне так казалось. Вышло так, что за всю игру я не крафтил ни одной пружины за ненадобностью и только сейчас узнал, что она нужна была для улучшения верстака. Я сделал это сразу же, как только смог, теперь удастся улучшить снаряжение еще на 1 уровень, а колоколов для призыва получилось сделать сразу 3 штуки. Скорее всего, именно столько мне их и понадобится. Следующие дни я тратил на добычу руды и на то, чтобы перенести портал поближе к месту призыва. Эта арена была огромной, значит и босс тоже будет нехилый. Переживаний только прибавилось, и еще одной крайне волнительной штукой были все эти мелкие мобы, что тусовались рядом с ареной. Я не очень хорошо справлялся только с ними одними, не то чтобы одновременно с этим еще противостоять огромному боссу. Последними приготовлениями стало обустройство дома, чтобы увеличить комфорт и получить более продолжительный эффект бодрости. А еще я не удержался и сделал себе двойные топоры. Уж больно круто они выглядели, мне хотелось хотя бы попробовать с ними посражаться. Из-за их создания я в итоге поплатился временем на добычу дополнительной руды. Сами же топоры почти не использовались, потому что нежить куда больше боялась дробящего урона. Последняя порция руды ушла на создание нового щита огромных размеров и его улучшение. Приготовление пищи на фоне всего этого, к счастью, было сущим пустяком. Я без проблем наготовил неплохих блюд из того, что натаскал в сундуки, следуя пепелки. Это 2 мясных блюда для здоровья
здоровья и 1 десерт для выносливости. Было очень страшно, но причины откладывать бой у меня закончились. Мое перерождение в мире Вальхейма дошло до своего пика. Вальхейм, обратно я попал. Хотел бы в рай, но Один задолбал. Швырнул меня сюда. Страдать, фармить, превозмогать, крафтить, душить, город перекопать. Придется мне сполна. Убить 7 боссов, сгореть от кровососов. И я скажу лишь ау! Плавать за рудой в море, ведь с порталами горе. Новые земли, старые боги. Ну как же выжить мне здесь, ну как же выжить мне здесь, не пойму, меня бомбит. Придется гриндить, придется фармить, но мне нормально, ведь Вальхейм люблю я, ведь я дурак, и мне нормально. Ержан, блядь, заебал. Черт, кажется, я обосрался. Так и закончилась моя реинкарнация безработного. Это было местами веселое, местами довольно душное приключение, но вернуться в Вальхейм я был просто обязан, ведь именно с него этот канал и начал свой путь. Благодарю, что досмотрели видос до конца. Если он вам понравился, то напишите что-нибудь в комментарии, например, желаемые игрушки или форматы для следующих видео. Возможно, это продвинет 100-дневку и ее увидит больше людей. Но если видео, быть может песня, понравились вам прям сильно, то по ссылкам в описании вы можете поддержать канал донатом, за что огроменное отдельное спасибо вам и этим ребятам, кто поддерживает меня все это время. Монетизация нынче довольно сильно порезана, так что благодаря вашим комментариям и поддержке я могу продолжать делать видео дальше и вкладывать в них еще больше времени. До встречи в новых видео.